Вчера ветер был. Смотри, есть. Что хоть белую маечку одел? Замотали эти самые. Добрый день, уважаемый. Вчера клевало. Красота. Вот там глубоко. Вот она, щука. Фига себе. Сбил. Взял хорошенько. Мы пришли в рыбные места, господа. Гнался. Догнал. С вами играть. Отличный бусик просто. Да. Ну, ты чё, давай. С вами и за хрен с ними. Всем привет, рыбачки и рыбачки. Погодка просто шепчет. Шикарнейшая погодка. Погодка шепчет, налей и выпей. Костяныч уже закусывает с Васьком. А я пока отхожу. Вася Перца съел наспор. Вася перца хватанул. Давайте я вам покажу наш лагерь. Здесь мы будем ловить рыбу с четверга и по воскресенье. Здесь в кустах под зонтом расположилось место Игоря. Висит коса, мы подготавливали место. Тут у нас умывальник. Тире мыть посуду. На пенечке такое устройство. Баскин ящик. Идем далее. Костровище. Тут мы будем готовить. Здесь наш дом, в котором мы будем жить все 4 дня. Костяныч, сделай обзорчик дома, пожалуйста. Или ты ешь, Вася сделает. Не закались, а ножом. Ну, решил харакири сделать сразу. Да. Константин, хорошо ли вы живете в Латвии после того, как уехали из России? Так, палатка у нас большая. У нее размер 4,40 на 2,20. Плюс у нее есть откидной, вот такой вот откидная крыша. Здесь у нас прихожая. Ну, Костяныч, что у нас в прихожей? В прихожей у нас прекрасные вот эти кармашки, в которых все нужное разложено. Вот это мыло, мешки. Здесь половина моя кухня. Ну, наша общая. Я за нее отвечаю. Ну, короче, здесь что просто вещи от дождя хранились. Да, вот здесь наша аппаратурка. Аппаратура и станция для зарядки. Берложье место. Берложье место. Там спит Костян, тут сплю я, тут спит Вася. Тут у Костяна кухня. Он уже разложил продукты. И вот такой у него вид. Вот смотрите, он сидит, накатывает вот так за столиком. И вот такой видочек у него. Здесь оборванная донка, потому что пока мы раскладывались, батя закинул одну донку. Была такая поклевка, что улетел непонятно куда колокольчик. Ну, то есть подошел сом и хватанул. Когда достали, там уже поводка, ничего не было. Здесь у нас будут стоять доночки. Сюда, на русло, мы закинем резинку нашу. И, в принципе, за последних 2 раза было так, что в одну поездку было пару небольших сомиков, и большой сом сорвался, причем сильно разрезав мне палец шнуром. А в прошлую поездку мы поймали сома на 8 килограммов. Тут у нас стоит лодочка, ждет того момента, когда мы на ней поедем. Как показывает опыт именно в этом месте, очень хорошо берет и судак, и сом на окуня. На красноперку пробовали, на густеру вообще без результатов. Батя с Игорем отправились на лодке тоже добывать живца. Я думаю, что эта поездочка будет крайне интересной, да, Костяныч? Не будем загадывать, Александр. Ну, интересный-то будет. Да? Вопрос эксперту. Я хочу с катера гусей ловить. Лебедей тогда давай. Нет, гусей. Лебеди вкуснее. Гуси более труднодоступные. Ну да, особенно сейчас летом. Они за полярье. Мы до туда не доедем. Но мы будем пробовать, мы ребята упорные. Ну да. Упоротые? Ну, нырков сколько, ничего себе. Приплыли и ныряют тут под боком, как будто тут У них тут база. закормил их кто-то. Гуль-гуль. Красавчики какие. Это рыбаки. Вась, только не поймай нырка на вертушку. А что, супчик будет? Что это? А суп?
Так, Василий поймал первого живца, который пойдет у нас на сама. Молодец, Василий. Быстрее Это то, что кидайте. надо, размерчик, Папа, отлично. кидайте. Резинка у меня с такой большой катушкой, с намоткой 300 метров шнура 0,35. Вот такая резиночка, палка, обычная, мощная, здоровая палка. Черт его знает, что здесь за тест. Вот, 150-450 грамм, длина 2,40. На нее будет хорошо подсекать. Вот резинка, вот такие мощнейшие карабины, которые выдерживают 90 килограмм. Ну, я, конечно, не рассчитываю на такую рыбу, но просто вот такие они самовья карабины. Василий пока вот около травки тут кидал, окуня выдрал. Это будет наш первый живец сегодня. Константин Поменьше бутылку. тоже решил поставить резинку. Думаю, что параллельно с твоей надо закидывать, чтобы не сгребало эти донки. Ну, за карабинчик к петельке пристегиваем. Резинка будет 80 сантиметров от дна начинаться. В узкую дырку попадать не твой конек. Есть. Еще 3. Ё-моё. Ветер еще подует. Первый заброс. С зацепом. Ох. Извините. Уже получше. Так, Василий, я завожу, а ты тогда стравливай резинку, да? Вот где мы находимся, вот наша лодка. Будем ставить резинку на бровку. Вот остров, про который я вам говорил. Вот этот остров. А мы будем ставить резинку, стараться вот на эту бровку. Видите, здесь русло, и вот русловая бровка. Вот мы ее поставим вот так. В направлении 10 метров она у нас будет стоять на 8-9. Сом из русла поднимается из ямы и идет вот по этой бровке. Так, опускаем. Порядок. Вот какое расстояние, ребят. Многие задавали вопрос, что у меня за лодка. Лодка — это Bass Tracker. Вот задняя палуба. Вот, скажем так, место для пилота и пассажиров. Под этим креслом находится холодос, консоль, передняя палуба. Длина у лодки 5,5 метров. Двигатель Mercury 60 лошадиных сил. На носу стоит мотор-гайд. Можно управлять с пульта. Можно управлять с эхолота, можно управлять педалью беспроводная, она работает через беспроводную передачу. Вот, например, нажимаем, и пошло дело. Можно добавлять газ, вот колесико, ногой раз. Можно убавлять газ. Если кому-то интересен подробный обзор этой лодки, то пишите комментарии. Вот, если наберется 200 комментариев с просьбой об обзоре под этим видосом, расскажу, покажу полностью, как она обустроена, что где, какие ящики, что где хранится, где розетки. Ну, короче, сделаю полный обзор с ходовыми испытаниями и замером скорости.
Мы с Василием выдвигаемся за живцами, за окунями. Очки не взял? Не надо. Накладку? Ух ты, да, это что такое? Окунь. Нифига себе, щука, Вась. Ну, вот так похоже, да? Щучка, щучка, щучка. Да, небольшая. Небольшая она. Ну, вот отпускай ее. Что это? Отпускай. Потому что небольшая совсем. Ну, Василий, будешь целовать или как там, что там? Нет, так Не? отпущу. Ну, давай. Щучий сезон ты открыл, да, Вась? Да. За хвост ее немножко подержи. Пойдет. Как дернет. Хотели окуня, а поймали щучку. Ну, ничего. Сейчас мы это дело... О, что, тоже щуку? Жерех, наверное. А нет, щучка. Куда-то мы, Вася, с тобой не туда приехали. Второй заброс. Ты с первого заброса вообще поймал, да? Нет. Не? Я вот второй заброс и щучка. В траву завела, да, Вася? Не завела никуда. А, не, карандаш. Карандашик. 5 забросов, 3 щуки, да, Вась? О, хорошо, что хоть ушла. Хорошо, молодец, да. Ага. Что кто-то кусал. Окушок кусал. Небольшенькой, То, что надо. но побольше бы надо. Чуть-чуть, на размер побольше бери. Хорошо. Ты просто не видел, какая у меня снасть подготовлена в этот раз на окуня. На сама. Этот только на один из 2 крючков может попасть. Я пытался ему объяснить, что мне побольше надо, но... Пока что только 2 окушка у нас. И 2 в лагере. В лагере 2 больших окушка. То, что нам вот таких нам нужно на сомика. Но этого на судака можно поставить поменьше крючок. Но по закону жанра большой сом клюнет на маленький крючок и оторвется. Поэтому не будем мельчить по живцам. Будем только крупняк ставить. Спасибо. О, красиво мы с тобой. Крест-накрест сейчас. Есть? Я О, так и думал. щука. Ну? Ты сегодня эксперт Малек тоже. по маленьким щукам. И на быстрой проводке взяла, да? Да. Ну, она не Вот сейчас бы большая сверху взяла бы. Пока стесняется.
Оба она стартанула. Да, опять щука. Я тоже. И у тебя щука? А, лопух. Хоть бы сорвалась для приличия тогда. Нет же. Немного у нас сегодня пока. Сколько у нас? 5 щук у нас, да, Вась? 5, да. Ну как щук? Ну как, щук. Шнурков. 5 шнурков и 2 окуня. Ну как Хорошо, что окуня? пока тащили. Не окуня, а шпингалета. Такие щуки, что хорошо пока тащили, окунь их не съел. Ну да. Ну ловим мы минут 40, наверное, уже. У Игоря что-то сорвалось. Вон он на лодке рядом тоже тут подплыл. Что-то у него сорвалось, аж даже лодку тянуло и пух-пух. Вот. И ушло. Сейчас спросим, что. Василий. Вот и сегодня Василий у нас прям звезда. Блесна хорошая. Импортная. Ему там будет уютно. Тем более там подсветка, ты думаешь. Ну и что ты. Вечером покажу. Какая там подсветочка. Ну, ух ты, ничего себе. И у меня есть, смотри. О, у тебя паук хороший. Ну, что ты. Вот у меня уже живцовый. Живцовая модель. Смотри. Опаньки. Ну, Вон она как она. сейчас я оттуда еще вытяну. Акушарик. Ну, дружище, иди к своим корешам. Я ловлю на такую вот интересную вертушечку с телом. А ты, Василий, покажи. Я без тела. Василий вот такую вот вертушку. Понтоновская. Классная. Пачки. Красноперка, Вася. Вот это вертушка, так вертушка, да? Красноперочка. Давай. Не проебись дело, чувак. Добро пожаловать к нам на дискотеку. В этих местах часто красноперка попадается на спиннинг. В прошлом году вот там около острова в камышах я поймал большую красноперку. А вот она. Для мотивации налью рюмашку хренаухи и начну делать простейшие макароны с тушенкой. А на закуску у нас сегодня вот такие маленькие, крошечные, на 2 укуса пирожки от Саниной мамы. Они со шпеком. Это чисто латвийская такая штука. Пирожки с беконом. Ну, ваше здоровье. Перчик. Что-то клюнуло, ребята. Только что клевало на уклейку, на спиннинг. Блин, такая поклевка была. Я уже даже тянул. Судак, скорее всего, был. Не засекся. Надо было дать побольше заглотить. А сейчас вот донка тоже клюет. Опять. Проморгал, опять проморгал.
даже сидит. Ага, есть. Первая рыбка. Небольшая густерка. Ну, для начала пойдет. А то что? Опа. Ой, костер хочет. Погодка хорошая. Что тут? А что мне надо сделать? А мне салат Погодка, надо да. сделать. Я же салат хотел сделать. Клевала только что. Дернулся только что. Быстренько режем салат. То сейчас опять начнет клевать. У меня тут кинзочка, укропчик, петрушка, лук. Все такое свежее. Сейчас как раз лето. Все благоухает. Все растет. Травы высокие. Клубника. Красотища. Острый перчик. Ух, опять клюет, блин. Да что ж ты, зараза, делаешь-то? Вот теперь есть. Нет, что-то есть. О, ничего себе. Видимо, густерка. Хорошая густерка. Ага. Она самая. Ух, бодрая какая. Ну, это уже. О! Это уже местная пиранья. О, видать? Хороша чертовка. Нифига себе, Игорь. Конечно, не моих посмотрел. Ничего себе. Вот это окушок, слушай. Сань, я на бутылке поймал большего. Я тебе пересылал, по-моему. Блин, молодец, Игорь. Вот это вот живцы. Она уже... Живцов мало не бывает. она как бы, Ну что, на лодке на это удобственно? Слушай, отлично, Мгм. отлично. Ну, видишь, я привыкаю пока к моторчику. Ну, нормально. А где ты окуня там на мели взял? Вот здесь половите, где вход Да. к этому, Пруд в этом. в этот пруд, потому что я там идет. Я там взял окуня и еще, наверное, больший сошел. Я видел, да. Ну давай тогда в лагере встречаемся. Ну да. Давай. Да. Ух ты какой. Кабаняк. Смотри, Василий. Окушок. Да.
Ух ты, хороший. Угу. Красавчик. Прям Видишь, чем хорошо ковролин в лодке? Он автоматически удерживает намертво, правда, блесны. Ух ты, ничего себе! Нет, нет, окунь. А. Да, блин. Щука. У Костяна там, Вась, только что судак сорвался. Откуда он знает, что сюда? А он на уклейку он закидывал донку. Почему сюда? Поехали мы, наверное, все-таки, Василий, уже сколько у нас там окуней штук? 8 есть. Можно заряжать резинку. Сейчас вечерняя зорька начинается. Ну да, вполне может быть, сейчас раздача идет. А, Донки рвут. Он Сергея оборвала. ну, у него клюнула мелочуга, я видел, дергала там, мелкая сидела. Подергивала. И на эту мелочугу судачина или самяра. Ну так а потом вон что случилось. Ну на. А потом как взял, так вместе с рогатками чуть не утащил. Ну что, может быть, эльдорадовые выходные наступили? Может, Хотя сегодня четверг. постный. Рыбный. Все молодцы, справились с заданием. Слушай, блин, уже в лагерь надо ехать, а так неохота уезжать, да? Хоть и не крупная рыба, но... Ага. таких карандашей, говорю, мы уже видели. Ну а что, как у вас? А как у тебя? Ну, густерка клюет, и на этого была поклевка, и на вторую клейку поклевка. Я боюсь, что это сожрали тоже. Ну, судак у тебя был, да? Я его не видел. Ты закинул уклейку и... Да, там такое было. И второй раз, потом вторую закинул, тоже было. И сейчас успокоился, наверное, сожрали Костя, ее. но я думаю, что не стоит бояться. То есть, Вась, ты купаться, в принципе, не хотел? Один раз он меня через борт выкинул сбоку, а второй раз я за мотор завалился. Да, серьезно? Да ладно. Да как так? При забросе вот такая рыба была. Вот.
Ну, что я могу сказать? Ты умелый рыбак. А то. Думал взять ее на мелкой воде. Хитрый. Что ты говоришь? Лески не будет мешать? А, Или все-таки уберем вот спиннинги. сюда, спиннинги? Вот туда. Убери туда, да. Ничего себе. Вот такие вот у нас живцы, ребята. Вот такие вот живцы. Сейчас будем резинку, видите, вот от лагеря идет. И вот туда ее утянула. Течка была, сброс на ГЭСе воды. А стоит она у нас вот туда. А снесло вон куда. Ничего, сейчас откорректируем. Ставим живцов. Ждем сама. Ну, Костян, пошел. Неплохо. Попытка номер 2. Лети! Бесконечность! Не предел! Потом была покрупнее густера. Но между ними еще были несколько пустых вытаскиваний. Вот. Так что я думаю, что сейчас будет что-то еще крупнее. Что думаешь, будет? Лещ? Не меньше? Лещ запросто может быть. Слушай, уклейку посмотреть, я думаю, что ее сожрали. А что, у бати закинута нуклейку? У меня. А, у тебя? Ну, Потому что посмотри. тоже долбило, и я вовремя не успел. И думаю, что съели просто. Она молчит после этого совсем. Ну, рыба обычно молчит. Ой, Что, есть что-то? или это груз? Груз, наверное. Груз. Грусть. Нет, смотри, на месте. Перчик острый. Пахнет вкусно. А что ты готовишь, Кость? Пока салат, и у меня заготовка для макаронов. А, макароны будут? Ну а что, по-быстрому? Офигенно. С По-быстрому. тушеночкой? Да? Класс. С тушеночкой, с беконочкой. Все, я резинку ставить. Давай. Саня там делает резинку на заднем плане. Все-таки хочет поймать сама. Не думаю, что у него это не получится. А я вот заправочку для салата. Сыр с оливковым маслом вот так вот размешиваете. Это греческий сыр, фета. Вот какая штуковина. И это в салат пойдет. И немножко на бутерброд нам с Васей на закуску. Смотри, Костян, какие живцы у нас сегодня. Да блин, такого жукса бы на сковородочку, Сань. Но это я сейчас ставить не буду, я сейчас чуть поменьше поставлю. Красавчик. Красавец, конечно, такой. Сколько грамм? 250-300, наверное, да? Наверное. А может и больше. Это еще не самый большой. Да ладно. Хорошие полосатики. Ну, слушай, половили вы прикольно, да? Ну, слушай, ну отличные. Да. Сейчас я, наверное, вот такого поставлю. Хороший. Да, ходовой размер. Да, отличный. Вот такой монтаж. Вертлюжок. Потом, чтобы не скручивалась такая трубочка. Кевлар. И 2 крючка. Тройник и одинарник. Отправляется в плавание. Первый окунь. Второй отправляется. Красноперку Вася поймал на Сколько спине. штук всего?
Отлично. Усохла немножко. На блесну поймал, Вася. Ага. Была больше. Усохла. Конечно, раза в полтора, да? Примерно. Ну да. Да. Ну. Погода сухая просто, видишь, дождя нету. Да, она сохнет. Подсохла, да, немножко. Ну, а потом стресс ведь. Ой-ой-ой, у меня удочка затрясется как. Ух ты моя. Прям трясется, а я на внимание не обращаю. О. Ну вот и третий отправляется кушарик. Что там у тебя? Да нифига похоже. Что там, Костя? Что ты там чувствуешь? А ничего не чувствую. Слабину дал, подсек, а потом слабину дал. 3 крючка разрешено ставить на резинку у нас в Латвии. Ну, если есть, то что-то мелкое. Что мы и сделали? Показывай. Ну, скорее всего, нет. Вообще не чувствую ничего. А нет ничего. Потому что. И крючка даже нет. А, вот так вот она. Нет, крючок есть. Пустой абсолютно. Абсолютно пустой. Вот так вот. Ну, в принципе, тоже результат. Ну да. Игорь же нам тоже своих окуней отдал. Ну, ты что-то еще добыл? 7 или 8 щук. А, то У нас все тоже щук, блин, Это- целая это- гора. Это просто... Ну как щук, Вот этих? так. Ну таких, да, это не щука. Это. Сейчас выключи камеру. Ну, уху. А ты что, уже ухуел? Все мне. Всех щук мне. Да я... И судаков. В этот раз у нас тут Что ты будешь нам демонстрировать? квоки. Продаем квоки. Разные. Железные. В принципе, Чугунные. в принципе, уже на реке голодный не останешься. Такой. Ну, в принципе, вот этим можно просто пойти в какой-нибудь лагерь. Я и говорю, голодный не останешься. Какой будет лучше звучать? Прямой или косой? Смотря какая у тебя рука. Если подломана немножко, тогда прямой. Понятно. Пробуем косой. Давай. Слушай, знаешь что, Сань? Ну? Выглядит так, что тебе не заплатили за рекламу. Это мой первый опыт квока. Я не знаю, как вообще правильно я делаю, что-то неправильно. А Посмотрим, об этом сколько будет самов. посмотрим, сколько будет самов. Обычные наши макароны в одном котле, который мы готовим. И плюс секретный ингредиент, чтобы было нажористее. Берем. Такого мы еще не видывали. Да. Берем 3 яйца. Твердый сыр. Лучше, конечно, брать пармиджано или грана падано или какой-нибудь голландский. Голд Амстердам. Да, тоже отличный сыр, но не важно. И теперь все это мы вот так сбиваем в одну однородную массу, которую потом добавим в готовые макароны с соусом. И получится, Чуть ли такая, типа сырная карбонара. у тебя получится. но с томатом. И тушенкой. С томатом, тушенкой. Да. То есть болоньезного типа карбонара, да? Да. Сюда еще горяченькой водички добавить, у нас там чайник есть, чтобы оно, сыр разошелся. Как бы, ну и вообще будет просто.
Василий, ты куда? Спать. В принципе, я уже оделся, что? Да. Что ты там, мышь поймал? Я... Ключ нужен. Поеду, сгоняю на заправку быстро. Макароны возьму. Бутерброды возьму, а то Костя что-то мутит не то. Да? Я смотрю, болоньезы. Возьму-ка я по старинке бомж-пакетов. Колокольчик сними, Кость. Подожди. Есть. Есть? Есть, есть, есть! Не спеши, подсак. Так, где подсак? О, Судака. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. встал, В траве, в траве. встал в этот. Подожди, Уперся в берег. подожди, стой, Костян. Да? Нет, Сань, надо в воду заходить. Ага. Сейчас перепутает. Перепукает. Небольшой судачочек. Судак. Криминальный? Уклейка. На уклейку взял. А, Не. О, еще можно использовать. да, На. давайте на берег кидайте ее. О, может и нет. Может, кстати, и... Ну нет, 45 нет. Сколько наверное. надо? Ну, ты хотел судака Да. и уху из судака. Я хотел... А не доживет он до дома. Ну, в смысле, Понятно. он судак испортится. Надо есть по свежаку. Хорошо. Я тут уже руками открывал без варежек и прифигел. Какая горячая субстанция. Макарин, let me begin. Ну ты говоришь, 2 банки тушенки мало на там 5-6 человек. Нет, даже много, Саня. В принципе, 2 банки. Здесь 2 банки всего. Посмотри, полкотелка. 2 банки, отлично. Я говорю, одной мало. Пускай под крышечкой томится еще минуточек 6. А я пойду уклеечку свежую закину на судачка. Может, побольше судачок клинит? Побольше. А что с этим делать будем, Кость? С этим? В фольге? Ну а что? По Как старому говорится, алюминиевому рецепту? у нас был такой рецепт, когда мы были на Венте, мы готовили окуня, которого нам подарил сосед. Мы только приехали, ничего еще не поймали, а сосед уже там пару дней был, принес большого окуня, помнишь? Так, Костяныч, ну не теряй время, давай уклейку тогда заряжай. раз такое дело. Заряжаю, да, У судаки тебя уже клюют. сегодня 2-я поклевка судачья. Да. Удача, судачая. А есть уклейки вообще у нас еще? Ну, еще 2 у Игоря там есть. Но у меня мертвая, это еще есть. Я мертвую поставлю Ну сначала. давай. Сики. Ух, что-то тяжелое. Ой, что-то прям тяжелое. В натяжечку веду. Будем глушить. Удочку выше, потому что там бровка. В натяжечку веду. Густеринка, скорее всего, хорошенькая. О, Надо прям Но шлещ. тяжеленькая. О, О, нифига себе. лещапчик. Лещ, наверное, Кость. Он самый. Ну, не то, что лещ. О, лещ. Отцепился? Ага. Слушай, вот это кабаняра, блин. Густера, да? Густера, Слушай, наверное. оборвало мне тут. Оборвало мне. Ставь 0,2, Костян. Вовремя забрал. Слушай, это, наверное, самая большая густерина в этом. Хотя нет. Да не. Ну, слушай, огромная какая. Да, ну они кабаняры здесь же. Слушай, ну здоровенная. Здоровая, на сковородку. Ну отлично. А завялить такую, а? Ну, в садок, Костян, наполняй садок, раз такое дело. Оп. Достал? Да. Да ты достал его. Красота. Красота. Ну что, готово? Еще как? Надо просто снимать тогда, да? Да. И сейчас сюда соусочек закинем.
И вот так вот ее. Опа-па-па-па. Вот теперь мне кость по-настоящему захотелось есть. Ага. Так что я сейчас сойду с ума. Давай, сходи. Ходил? Бери тарелку. Подсвернулось, конечно, яйца, потому что Ничего. температура высокая очень. Оп. Яйца обычно сворачиваются, когда низкая температура. Ну да. Все, Константин, спасибо тебе. Вот тебе ложечка и вилочка, как настоящие. А мне достаточно одной только вилочки. Спасибо тебе. И оливковое маслице обязательно надо сверху. Хорошо. Это, Костя, один из самых классных моментов на рыбалке, Да. потому что Пивко у тебя безалкогольное, да? мое любимое. Угу. Вот ел бы я дома эти макароны, да? Вкусно было бы. Но, Но не так вкусно, да? знаешь, ты когда мозгу даешь всякие кайфы вокруг, например, природа, да? Запахи, птички, вода, рыбалка. И у тебя в мозгу все меньше и меньше и меньше вот это вот, скажем так, труба, по которой способен поступать кайф, Угу. она сужается, потому что там и так уже много кайфа отовсюду идет всякого. Мгм. Понимаешь? Да. И остается вот такая вот уже маленькая дырка в этой трубе. И вот этот вкус, который должен был тебе идти по такой трубе, сжимается, и он становится супер концентрированный, понял? Да. Поэтому на природе, я не знаю. На природе всегда вкуснее, да? Да. Потому что сидишь и Не сильно острое. да, и офигеваешь со всего. С еды. Вон судака только что ты поймал. Салатик как пробовал? Да, отличный. Вкусненький. Там и сыр, и оливки, и лимон, и кинза. Ой, много всего. Все Шикарно. витамины. И потом ты берешь вот так. И потом ты так берешь. И ты готов к следующей вилке. Очень вкусно, Костян, спасибо. Сегодня у нас довольно живой вечер. Рыба поесть не дает. Клевала, сейчас резинка дергала. Там подсыпку делали. Просто он обваливался, пятиэтажки начал наклоняться в сторону Даугавы. Я не знаю. Но когда сделали подсыпку, туда ходило нереститься очень много плотвы, лещ, очень много ловили, местные рассказывали. А откуда ты знаешь? А я там постоянно ловил. Я раньше в этот... Я думаю, что они специально тебе эти байки травили. Нет, нет, нет. Посередине. Вот. Ловил, но в основном окуня. Приезжаю, а дедок, там кувшиночки такие, ну, короче, мель выступает. Вот. Я его нашел и там подлавливал. Вот, а к нему пришел, ну и рыбу обычно чистил на берегу. Почищу и потом домой еду. Если хоть чешую собери после себя. Так, а чайки на что? А ты, Игорь, там ловишь и на донку, и на поплавок, да? Ну, да. И на что лучше? А братка подошел, я одну поклевку видел. На резинке поставил вот такой вот маячок. Он когда клюет,
Вот раз он зеленым начинает моргать, а потом показывает красным сигнализатором. То есть, ну, если несколько удочек заброшено, красный моргает то, на который поклевка была. Вот зазвенело. Если не успел увидеть зеленый, то потом можно наблюдать, как красный моргает, и идти к этой донке. Вот он сейчас поморгает и перестанет. До следующей поклевки. Костян, это похоже опять была поклевка. Смотри. Здесь что-то небольшое. Может, это окуни так тягает, блин. Ну, хозяин-то не так берет. Он если берет, так берет. Самяра, да. Там же крупненький стоит. Один крупненький и два небольших. Ну, они втроем-то могут Могут запросто. такую тусовую. И раз, вот так они там. Да, Да. Физкульт, привет! Такие горбы достали такие из воды. Физкульт, привет! В горбах крючки. Да. Ну что, ждем дальше. Ну, конечно. Что-то подозрение есть, да, Александр? Ну да, потому что кто-то там что-то делает. Что-то нюхает кто-то. Кто-то чавкает, да? Мгм. Смотри, натяжечка, видишь, пошла. Да. А окуни так не делают. Они либо дергаются просто, либо... Может быть, подошел сомик, Угу. там около окуня буруздит, и окуни, ну, очень сильно начинают нервничать, пугаться. Например, подходит щука, знаешь, эти подводные Да. съемки. Щука подходит, живец начинает там биться в разные стороны. Ну, конечно. Она он же брать не хочет, жить-то а он- хочет. Там может быть и окунь, потому что, ну, если бы это сом, ты ж помнишь как. Блин, Да, там вот сразу, такое. да, все летает. Ну вот, смотри, шевелится. Шевелит. Ну, это не, это шевеленка. Это так. Во, смотри. Во, смотри. Ну, может, и пробует кто. Ну, подсекать точно рано. Нет, точно. Слушай, Константин, надо просто ждать. Ждать. Рундуки же подсвечены. У рыб тут вообще дискотека. О, Ай ты, ё-моё. и смотри, Можно я потанцую в ваших рундуках? смотри, Костян. Раз. Ох ты, ёшкин же кот. Красиво, да? Да не то слово. А пацаны говорят, Саня, блин. Вот. Ставишь шест. Да. Я говорю, я не могу. Я женат! Я женат. Женат! Нет, так красный свет, он... После него глазам не надо заново привыкать к темноте. Да, есть такая фигня. И, опять же, пленку проявлять можно. На воде. Да. Вот. Цифровую. Что ж такое? Так хорошо до этого шло. Все слова знаешь. Да, видишь, мне пока надо видеть струны. Все равно у тебя хорошо получается. Молодец.
Письку. Не могу отказать себе, Костян. Не отказывай, Саня. Ну что, зефир? Хочешь? Зефир? Да. С пивом? Да, красота. Очень вкусно зефир. Бери всю пачку. Зачем? Я одну возьму. Я ж... Если обосремся, то хоть по соседству. Великий наш русский писатель граф Лев Николаевич Толстой не кушал ни рыбы, ни мясу, ходил по аллеям босой. Питался одной колбасой. Питался одной колбасой. Один раз моя бедная мама на Графский зашла сеновал. Случилась ужасная драма, графа маму изнасиловал. Или же исцеловал. Случилась ужасная драма, граф маму зацеловал. И вот я, графа сын, незаконный, незаконнорожденный внук. Так подайте же кто сколько может из Чтоб я не ваших... протянул всех рук. Так подайте же кто сколько может из ваших мозолистых рук. Так подайте же кто сколько может. С карманов из ваших избрук. Так подайте же кто сколько может из ваших из сумок подруг. Так подайте же кто сколько может из ваших мозолистых рук. Эш ты. Вот только-только стемнело, да? А сейчас уже и светать начнет. Да? И вот поди ж ты знай, сидеть, ждать леща утречком или пойти спать. Так как завтра рабочий день и пойдут звоночки. Не, мне, Пойди я ты думаю, знаешь. что утром лещ не будет клевать. Пойди ты знай, сидеть. Ты знаешь, на этой реке вот Или интересная тема. Может утром клевать, может в обед клевать. Очень зависит от течения. Летом лещ клюет круглый день. Да глянь сколько. Что-то мы тут с тобой вагонами леща, так скажем, да, Костян? Смотри, сколько щук сегодня Ну, натаскали. весной точно он днем клюет. Вот Весной, да. — 12? 12:59. Раствор коварен. Ну ты видел же, да? Да. Блин. Ну так, знаешь, ни на большого сама не похоже. Смотри, смотри. Да. Это же был не он, Да. Паучелло. Паучок? Да. Ну не, небольшой сом, просто дудун, дудун. Такое ощущение, знаешь, как будто Кто-то пробует. крупный окунь подплывает и полчасика посидим, дадим ему шанс, Родимому. поверим.
вот и рассвет. 3 часа 27 минут. И все молчит. На леща. На судака уклейка закинута. Резинка с 3 живцами на сама. Может быть, все только сейчас и начнется. Посмотрим. Ночь сегодня была довольно теплая. Ну и утро тоже довольно-таки такое комфортное, тем более такой мощный костер горит. Я ночью сидел спинкой к костру, спинка нагревалась и прям класс. Кровь вдоль позвоночника циркулирует, прогревается. Костян с Васей спят. Ну, все спят. Ну а мы продолжаем ждать. Никто не кусал. Игорь лодку красную поставил там, в кустах, там где он рыбачит. Пойдемте посмотрим, как у него там все обустроено. Вот тут у него такое болото. Лодочка. На ней, кстати, можно сидеть и ловить, чтобы тут по воде не чмокать. Такая тут амазонка у него маленькая. Вот его доночки. Тоже молчат, судя по всему. Он их на судака у него закинута, а лещевая вот вытянута на ночь. Видите? Ну, какая сейчас там плеснулась рыбина. Тут у него стульчик, садок и вещички под зонтом. Мини-лагерь он тут устроил. Летают, высматривают рыбешку. Там их что-то много собралось. Около мели.
Первая поклевка. 4 утра. Подсек. Поклевка была хорошая. Пока бегал, камеру врубал. Пинь. Еще кнопку, когда нажимал, вот так молотило. Пока поклевку жду, побросаю чуть-чуть. Может, кушка какого. Тут около лагеря цепанем. Взял спиннинг, клевать начал. Самой без снасти. Это я приготовился к воку. Одна снасть будет в отвес ловить, вторая снасть будет ловить с поплавком. В принципе, всевозможные виды рыбалки я уже перепробовал. Донки, резинки, в море на донке, в море на спиннинг, подводная охота, форельная рыбалка на ультралайт и хариус, кумжа. Переловил все, кроме налима. Не везет мне с налимом. Неоднократно вылазил я на него на рыбалке на лимье, но не прет меня налим. О, смотрите. Вот так слышали? Дерг, и все. Короче, все, что только можно. А вот кок еще не пробовал. Такое тихое утро, если ветра не будет, разбужу попозже Васю, поедем кочить. Абсосы какие-то. Мелочука какая-то дергает. Ой, блин, напугал. Костяна близко закинута была, вся в траве, вот такая вся замотана. Ну, видно, течение было, туда-сюда давали. Не, просто сейчас травы наросло, надо за траву закидывать. Вот я его сейчас кинул далеко, заклипсовал, вот свою уже 3 раза вытягивал. Мелочуга. Резинка ночью дергала.
Вот. Мне кажется, там малюсенький судачок сидит. Не хочу, вытягивать сильно удачно, она стоит. Мальки остались еще? Но я не перезаряжал ничего. Сейчас вот думаю, Костя на эту спиннинг перекину. На судака, да? Что-то вот такое, наверное. У Кости спиннинг на судака заряжен, на уклейку. Наверное, надо перезакинуть. Уклейка у нас еще есть свеженькая. Единственное, у него все катушки праворукие. Приходится крутить вверх тормашками. Похоже, при забросе у него уклейка слетела. Поводок у него какой-то короткий. Ну что, будет клевать сегодня или не будет? Как думаете? Сидишь всю ночь, сидишь, караулишь, не спишь. А бывает, в обед приехал, все проспал и клев. Вот как быть с этой рыбой? Ну что, уклейка цела была? Я не забрасывал. А, ты ничего не забрасывал? Ничего не забрасывал. Сейчас закинул, да? На секретную ингредиенту. Кукурузу. На которую кукурузу? я не умею выговаривать. Почему не умеешь? Кукуруза. Ну да. Ну, он тебя уже клюет. Сразу что-то заработало. Но там тоже ты прав. Кувшинка. О, пошла. Ух ты, окунь что ли? Да нет, уклеечка. То, что вам надо. Вон, иди ставь на судачка. Ага, поставил. Шустрая. О, как она. Смотри, поймал? Да. Ну ты цапля. На, в этот. Иди, пока она не уснула. Уклеечка, уклеечка. Пошел дождик, небольшой, мелкий. Поклевки совсем прекратились. Сижу вот под крышей. Чтоб не мокнуть лишний раз. Клюнет, пойду. Домки отсюда все просматриваются. Резинка. Там колокол хороший. И если сом возьмет, так я точно услышу. А лещевая, все видно. Сейчас закипит, еще кофейка заварю. Бутик какой-нибудь схаваю. Не знаю, яйцо пожарить, что ли. Так вроде сильно есть неохота. Дрова хорошие, у нас ясеневая. Горят тихенько, долго и горячо. Не дали мне сегодня ночью они замерзнуть. Класс.
Просто так провести утро, встретить рассвет, это уже полдела, считай, сделано. На одной донке у меня стоит опарыш, на второй опарыш с красным. Прикормка, рыбный комбикорм, земля, ну, грунт. Грунт отсюда. В прошлый раз работала эта схема. И сладенькая карамельная ароматизированная прикормка добавлена. Вот, ну, короче говоря, килограммов 5 земли. Ну и в лучшем случае, наверное, килограмм прикормки там. Кипяток настолько горячий, что аж утюгом пахнет. Давай, давай. И кто там у нас? Ну, ничего себе. Лещ. Лещ. Иди сюда. Ну, лещ. Ну и клевал он совсем по-другому. Не то, что это дрынь. Клюнул так клюнул. Ну так, знаешь, с подтяжечкой, с такой, с хорошей. Так он и берет. Ну, с почином. Угу. Ну вот. Уже не зря, как говорится, землю топчем. Первая более-менеевская рыбка. Дождь уже не мелкий, а вот такой. И поедаем зефирки с кофе с утра. Ровно 6:30. Как говорится, сытая собака не замерзнет. Что бы сейчас сказал Норман по этому поводу? Ну, не знаю, что такое случилось. Это рыбалка, ребята. Это рыбалка. И можно мешок наловить, а можно вот так приехать и, как говорится, отлюбить. Подмешала, кстати, маленечко прикормки еще свежей. Ну чё, как спал? Вот. Ух ты, ничего себе. Вот это да, покажи. Слушай, хороший судак. Ну, На что, на уклейку? да, Красота. Сиделся уже? да. Заглот? А вон поводок тут. Надо выбирать. Молодец. Красота. Вот там глубоко. Ну, тройник. Слушай, ну жрет, значит, он все-таки. Тройник у тебя был или двойник, тройник? О, нормально. Клевала. Ну давай. Опять. Наверное, сидит густерка какая мелкая. Не могу на эту. Малый крючок я поставил, ну, чтобы, знаешь,
Как ты 4 раза подсекал? Ни разу, да? Да. Ну вкуснятина же. Вот так вот он карабкается там по дну. Лещ так раз. Хватит. Хватит. 2. Ну все, сейчас будет. Достану резинку, посмотрю, как там окуня, и поставлю вместо одного окуня уклейку. У бати на уклейку судак был, у Кости на уклейку. Да, уклейка для судака самая предпочтительная. Не, ну на окуня тут судак брал у нас хорошо. Но все равно он имеет предпочтение, потому что она легко заглатывается. И ему нравится, она жирная. Думаешь, он приборами не пользуется, не режет ее? Тут у него такие резаки, аки у собаки. Все целы? Цело невредимы. И живы. Да, живы-живехоньки. Ай? Живы-живехоньки. Так, одного окуня меняем на уклейку. Ой, уклеечка, давай. Иди в путь. Далекий и опасный. Да-дынь, так агрессивно. Ага. Когда же она мне аж попадется, не понимаю. Кто там? Кто-то очень мелкий у меня там нападает все время. Я на одну и ту же дистанцию кидаю с клипсой. И не могу подсечь. Уже пятую делаю подсечку. Я ж на одну дистанцию кидаю. Я заклипсовался. Какая-то мелюзга. Ближе попробовать закинуть, что ли? Густерина и ты совсем маленькая. Вон, все покусано. О, наконец-то. Наконец-то я его поймал. А я закинул поближе в этот раз. Что-то крупное. Ну как, более-менее. Да. Наконец-то, наконец-то. Видишь, далеко кидал. А что там такое у меня? Ты куда ты идешь? А вот она почему крупная. Смотри, за брюхо. Потому она шла как лещ. Ну да. Ой, вот она меня и дербанила, наверное. Видишь, зацепилась. Что с ней делать? В уху? Конечно. Смотри, что она творит с червяками. Да. В сопли. Ну, может, после дождя будет брать. Мне не знаю, мне нравится такая погода. Опять дербанят. Какая-то... Вася с Костей проснулись. Костя вышел, прошелся по лесу.
Зашел за пару деревьев и залег опять. Дрыхнет дальше. Я сейчас, наверное, я посмотрел прогноз в этой местности. Дождь будет до 3 часов дня. Игорь уплыл на лодке. На резиновой. Созвонились с Васей, они через часик за ним приедут, и поедут они спиннинговать. А я сейчас 8 утра залягу подрыхнуть. По прогнозам в 3 часа дождь кончится. Можно будет продолжать рыбалку. Просто пока дождь посплю я. Маленько. Он дюбает опять. Непонятно кто. Вернее, понятно кто. Гусерина. О. Подлещик. Лещик подошел. Знаешь, спать собирался. Что он творит? Что он теперь не спать? Василий, твой капитан едет. Маши флагом. За тобой приехала худощавая фигура в капюшоне. А коса в лагере. Ну, поглядим. Я, наверное, в этот раз возьму все необходимое. Хвастаться нечем. Ничего не поймал? Ну, одну щуку поймал. Вот такая вот. И окунь один. Ну, очень далекий заброс был. И, Окунь большой? ну, сорвался. А. Далеко вел, видно, дубла брал. Всем привет, доброе утро. На самом деле уже не утро, где-то около 11, фактически еще утро. Я проснулся поздно, в 8. Лил дождь. Сергей Анатольевич говорит, что проснулся в 4, он уже шел. И вот этот дождина, вот до сегодняшнего, вот до сейчас лил, только сейчас прекратился, залил все. Рыба не клевала, да и вообще рыбачить не хотелось, хотя я менял наживки. Но сидел под шатром, снимать для вас было что-то очень, ну, слякоть, сырость, неприятно, неинтересно. Мы пока позавтракали, выпили кофе. Санька проснется, я для него завтрак приготовлю и вам сниму, покажу. Интересный такой горячий завтрак. Быстрый и вкусный получается. Вот. А сейчас
Игорь где-то ловит рыбу. Саня отдыхает, спит, потому что он всю ночь рыбачил до утра. Анатолич там пошел на свое место вдоль этого берега. А Вася, видимо, с Игорем, потому что я проснулся в 8, их уже не было и до сих пор нету. Где-то ходят, рыбачат. Ну вот. Так что... Дождь кончился, жизнь продолжается. А я вот сижу на месте выкошенного Игорем берега. Он здесь рыбачит на свои удочки. О, видите его местечко тут. Всякие его причиндалы. Ну, в общем, вот, двигаемся дальше, живем, несмотря на немилости природы. Приплыл Вася. И у него дофига рыбы. Да не дофига, как. Не дофига? Не, каких-то. 2 щучки? Да. Ну, такие нормальные щучки-то, да? Ну, не кусайся, отпусти. Закусила, а? Слушай, вместе с обручем. Ну, дожди нашли. Вот. Вася, ты чемпион у нас сегодня. И вчера. Подсак надо. Красавчик. Не подсак, а садок. Ну, в смысле, да. Ну, расскажи, где, что, как. В воде, в основном в воде. Притом, конечно, от рыбаков пришлось избавиться. Бритвы по горлу, камень на шею. Ну, отлично. Ну, не съедят, они в садке не питаются обычно. Ага. Ага. Красноперышко. Ты, ё-моё, ничего себе. Блин, углом. Вот это красноперка. Чтоб полкило, если не больше, да? И окуни хорошие. С Василием год назад таскали краснопер, это мелочь считалось. Да, На точно, самом деле. точно, да. Ну, где ты, горбаль? О, красавчик. Менялся на север. Да, и все, и угомонилось. То есть пока шел дождь, у тебя клевало, да? Ветер, дождь ерунда, ветер на севере. Будем жарить или с голодухи так съедим сырыми? Сырыми, с чешуей. Придется. А там у нас живцы, сеточки. Раз. 2. А яйца надо взбивать обязательно в чугунную сковороду. Ну, можно об себя, об лоб. Так. Чуть-чуть. Там сыр еще и колбаска будут соленые. Смешение. Чтобы произошла диффузия желтков в белки. То есть ты в однородную массу хочешь соль с яйцами превратить. Да. Капнем на сковородочку капельку вкуснейшего оливкового масла Virgin. Все, вроде там уже разогрелось. Попробуй на язык. Пробуем Разогрелось или нет? капельку. Да. Смотри, схватывается уже, да? Ну, тогда вот так вот сделаем. Так. Немножко ее. Раз, чтобы кругленькая была. Завтрак называется «Как покормить 3 яйцами 5 человек». Теперь берем лепешечку и берем сверху вот так вот. Раз. Хоп. И пришпиливаем ее туда, чтобы она прям легла. И все, и она ждем, пока она дотаривается. Пока ждем, чем заниматься будем. Секса не будет. Тьфу на тебя, окстись. Для этого завтрака нам нужно 1 кусочек сыра. Мы используем вкусный чеддер английский. И 2-3 кусочка вот такой колбаски с перцем. Как ты, Вася, к острому относишься? Нормально? Отлично.
Смотри, яйца поджарили, яйцо. Да? Через лаваш не видно. Через лаваш не видно, но мы его сейчас так вот подцепим. И вот так подцепляешь его. Оп. И переворачиваешь. Теперь сюда кладешь колбасоньку. Колбасонька. Получается хлебный омлетик. И сырика. Так. И этой вот стороной с лавашиком горяченьким накрываешь. Это уже не омлет. Это гораздо вкуснее. Сейчас поджарится, чтобы была хрустящая. Я выдам тебе ее. Начнем готовить Саньке. Что, огонечек там какой-то слабенький. Давай вначале Саньки. Ага, вот ты будешь ждать его, пока он проснется. Он не спит. Он спит уже? Он вот там лежит. Он потерял сознание. Так, ну, крути барабан. Ах, какая поджаристая, а? Ой, что ты посмотри где. Готовь тарелку, Василий. Вот такой вот. На кромях, если не готово, и так съест. Хрустящий. О, слушай. Ты можешь поскоблить по тортиле, а не по тарелке? Александр молодец, встал сразу. Не могу я сказать, Константин, с уверенностью, спал я или не спал, не понимаю. Такое странное чувство лежания в дожде. Бум-бум-бум-бум-бум по палатке, да? Одно могу сказать с уверенностью, что запах, идущий из тамбура, спровоцировал мое вставание. Спал я или лежал 4 часа. Пролежней нет. Завтрак вкусный, спасибо. Очень вкусно. Можно его так руками зажигать. Но А осторожно, я? может капать оттуда жирок. Осторожно, может быть крючок. Вот так. Все, это новая фишка. Крышечка забыта. Ну. Крючок. Вышел на первое место в рейтинге. Вырвался. Прям из горла. А ты готов? Всегда готов. Всегда. Усегда готов. Так, ребятушки, мы поели. И по прогнозу будет ветерок ближе к вечеру. Да и завтра ветер будет. Поэтому мы взяли живцов из лагеря. Вот. Вот они у нас. И вот это вот чудо. Ты на меня показываешь? На удочку. Ну. Отправляемся квочить. Первый раз в жизни. Не знаю, передать ли на камеру. Вот там вот тучи. Если пойдет дождь, то мы квочить не будем. Вот. Обычно по традиции, если Вася шорты одевает, быть ливню. Возможно, с градом. Так, чтоб ноги побило. Везем батю на буксир. Завезем его на островное озеро. По сути говоря, это не то чтобы один остров. Это целая система островов, которая испещрена заливчиками с стоячей водой и одним таким, как бы назовем его, русловым озером. Не знаю, как правильно назвать, но на нем есть течение. Поэтому острова не зарастают, они всегда промываются. Вот мы сейчас будем заезжать по маленькой канавке.
в это островное озеро с использованием электромотора на максимально высоком режиме, потому что там очень мелко. Здоровенные красноперы плавают. Очень много рыбы в траве, очень много. Большущие рыбины. Вон заесть, где он это, видишь, травочка всякая. Ближе к к тростнику. Квочить будем, вот, смотрите. Здесь есть ямка 13 метров. И вот русло идет. Вот где-нибудь вот по этой вот 12-метровой, между 13 и 10 метров, по этой бровке будем квочить. Вот сейчас мы здесь находимся и идем вот туда. Вот в эту точку. Кевларище с двумя мощными крючками. Номеров не знаю. Длина кевлара где-то около метра. Потом идет груз вот такой вот свинцовый в резине. Карабин мощный. Стопорки, бусинки, чтобы по свинцу не било. Палка с хорошим тестом. До 300 граммов. Вот. И мощная катушка. Надеюсь, выдержит. Выползков. Буду одевать, как Женька меня учил. Ну, вернее, как я посмотрел в него. Так, ну вот, ребят. Вот так вот. Ну ты бы клюнул, Василий. Ну, такой, хоть сам жри. Так, пускай пока повисит. 300-граммовый окунь отправляется в плавание. Глубину поставили 3 метра. Ну, Василий, у тебя шансы на большего сама. Ты как самый молодой, тебя, чтобы рыбалкой заразить, тебе надо вытащить. Я сегодня уже вытащил он. Ну да, молодец. Вот черви мои пошли. Вот они. Так, ну полчаса мы уже квочим. Уже начал получаться звук. Переходим с 16 на 14 метров. Окунь с ума сходит у меня. Думает, куда его катают тут по глубинам. У меня черви уже в недоумении. Что уж там про окуня говорить. Вася, вот твой окунь. Смотри, вот твой окунь. И что-то, смотри, около твоего окуня очень большое. Ну, не знаю, как должно выглядеть очень большое на этом эхолоте. Пишите в комментариях, это сомик, не сомик. Что это за фигня? Вот так можно увеличивать.
впереди нее жмутся, она их расталкивает как ледокол, чтобы пройти пустили. Вот теперь в кильваторной струе идут. Наши утки местные. Ага. Как они с травы, интересно, собирают жучков. Она наблюдает за ними. Вот. Так ловко подпрыгивают из воды, собирают. Или слизняки, может быть, какие-то, улитки. Четко Насекомых, собирают. Маленькие, мух ловят. Уехал Сашка, оставил у меня несколько выползков вот таких. 3 штучки я взял. Одного счмокали. Прям высосали, все, осталась одна шкурка, представляете? А я даже не увидел. Ну это мелочь. Ну да, даже не увидел кто. Поклевок даже не было. Представляете? Ну что за люди? Кормушечку забил. Ой, вкусненьким кормом. Вот он какой. Ну а скажи, Костя, чем не поддубный? Да, не поспоришь. Подольховый. Ладно. Самая маленькая, мелкая какая-то рыбешка трогает. Ну хотя, знаешь, уклейку нужно постоянно поддерживать. Интерес? По чуть-чуть. Поддергивать? Да, нет. По чуть-чуть подбрасывать. И Есть. да, и прикормка должна быть. Вот она. Прикормка должна быть поверхностная. Вот она, уклеевна. Давай. Оп. Вот так. Вот такое хитрое ведро у Игоря. Вот я прикормочки. Ты тогда бросил, да? Да. Я чуть-чуть добавил. И вот она. Держится тут, да? Ну, мелкота. Мелкота держится. Ну, видишь, на перловку не брала. Мгм. А на опарыша нормально. На опарыша лучше, да. Это говорит о том, что надо ловить на живца. Да. Все хотят мяса. Сегодня день мясоедов. Да. Ты смотри, вот не хочет не уговорить. Маленькая хитрая рыбка. И никак ее не уговорить. Сейчас сюда какой-нибудь хищник придет. Мотором туда ехать, не? Ну я заезжал, ну давай так. Только что дергала резинку. Ну так тихонечко. Ничего не поймал совсем? Несколько мелких щук. Вот. А что? И там интересно, ну там места, конечно, да, рыбы. Там Тащи. травища, да? Там вот эти протоки всякие. Линя тащил. Да, Да, хорошего. Да, да. А он мне лопухи, а там же, Ну, закрутил вот так. да, там надо, линя можно, короче, поймать. Ну, или там посмотреть, где травы нет внизу, местами трава, выбрать место, вот, потом подкормить можно, а это же время надо. Ах ты гадина. Вот. Одна большая щука была. Я поставил этот, который плавающий, толстенький. Ага. И вот интересно, видно, когда они берут. Да, прикольно, Жих. красиво. Да. И промазала, да? Вот большая как-то немножко протащил перед лодкой. Ага. И, ну, и ушла. А так, там места, конечно, да. У меня О, видишь? видишь, что? Какая ж вялая, смотри, что происходит. Вяло, это для резинки. Когда колокольчик перевернется, о, это уже что-то лучше. Если учесть, что в обе стороны может работать. Ну что, тяните, Сергей Анатольевич, а я буду снимать вас. Он кушает. Так тянуть надо. Чего не знаете-то? Я знаю. Я не знаю, Смотри, смотри, что.
Давайте. Вон, брат, Давай, давай, Сергей Анатольевич. Ну, ты чё? Давай, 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 давай. Подсекай. О! он только на 2 зуба. Ничего страшного. Будем что делать. На лодку и Игорь сядет, если что. Ну, вытаскивайте. Проверим живцов. Пятый сом сегодня. Замотали эти самы. Замотали. Вон там что-то есть. На второй, по-моему. Вот она. Ага. Не знаю, вроде не... Ушла, не ушла. Не ушла, тягает. А как ее брать? Лодку надо. Да. Через кусты не протянем. Как-то сильно влево закинуться. Да. Нет, это течение Меня скидывало. оттащило, да. Так, ладно. О, А там еще что-то. Вот она и есть на втором. что, траву уже нет смысла тянуть. Да. Держите тогда. Игорь, съездишь, да? Игорь спешит на выручку. Поворачивай, капитан! Вся надежда на тебя! Нет, дальше, Игорь, не в этой стороне. Правее бери. Вон у нее горб торчит, она сверху плавает. Первый окунь тут в лопухах, поэтому Вот, да, уже в лопухах она. надо залезку брать. Видишь? Вот где-то там напротив тебя. Вот здесь, да. Не тащи. Не спеши. Есть. Нет. Взял? Взял. Хорошенько. Да. Отлично. Хвостяра такой. Ну вот. Всех уклеек распугали. Не буду какая. больше с вами играть. Хороша. Перчатку надо брать, Не дадим. а то я так не снимаю. Нет, на донку торцу. Дело сделано. Пираты расходятся по своим каютам. По своим офисам допивать ром. Раз, вот Васин окунь, вот его груз. Кто-то подходил. Потом вышел из луча, у меня луч узкий, мне датчик нужен другой, в принципе, как я уже понял, более широким лучом. Или вообще лайв датчик и к сетке подключать компьютерный. Тогда можно будет видеть в прямом эфире. Пока что я тяжело разбираюсь, могу только так догадываться. Но точно мы уже выяснили, что это Васин груз, это окунь. А вот это уже какая-то рыба. Вот, Вася, смотри, сомик поднялся, смотри. Видишь, пошла линия. Вот это точно пошел сомик вверх. Смотри, сейчас вниз пойдет. Учуял он твоего окуня, Василий.
Ребят, это сомик, как вы думаете? Напишите, спецы. У Васи живец, конечно, конский, но не знаю. Для пятерки сама вообще не проблема такой размер. Потому что, ну вот как выглядит окунь, 300 граммовый, а вот эта вот рыба, ну, точно явно крупнее. Вот она сейчас обратно идет к Василию приманке. Даже боюсь сейчас квочить. Что-то не спугнет. Что? Дергает поплавок. Окунь дергается. Занервничал. Окунь занервничал, поплавок задергал. Так что это кто-то приходил на переговоры к окуню. Но вышел. Не понравилось. Может, крупноватый, что думаете? Дергает, да? Да, был спокоен. Он сейчас успокоился. А когда... А, смотри, как дергает. Точно. Ничего себе. Да. Азартная, конечно, штука. Хрен знает, правильно, что делаем, неправильно. О, подъем, Вась, смотри. Угу. Я вижу по поплавку, он дергать начинает. Какой-то подъемчик был. Ну что, он уже... Только что вот здесь вот я увидел полосу, опустил чуть приманку. Фрикцион чуть-чуть у меня подослаблен был. Блин, пока квочил, подвымотало, пока фрикцион зажимал. Короче, отпустил. Даже подсечь не успел. Ну, короче, пробовали червей. Уже у нас успех. Первый успех. Первая проба. Угу. Видел, да? Да, пробу снял. О, смотри, ничего себе. Смотри, спиной взял. Ну, Вот это да. и ртом, и спиной. Настоящий профессионал. Открывай ящик. О, глуши мотор, там сейчас через край пойдет. Так, ну что, ребята, короче, щипануло у нас один раз. Знаете что, напишите, пожалуйста, в комментарии, кто разбирается. Подходит ли этот прибор вообще для квока? Понятно, что квочить я не умею, но тем не менее выхода я видел. Вот. Может быть, датчик 3 в 1 не подходит для квока. У него может быть нижнее сканирование слишком узкий угол, слишком узкий луч. Может быть, надо какой-то другой датчик. Понятно, что нужен датчик Live для того, чтобы как на паноптиксе видеть вживую. Но я пока не уверен, что я вообще на этот квок подсяду и тратить такие деньги пока не намерен. Можно ли квочить с этим аппаратом? Это Lowrance HDS Pro 10. Какой нужно для него датчик? Напишите, посоветуйте, может какую-то ссылочку киньте в комментарии, где что-то почитать, как вот с этим прибором вообще ловить сама на квок. Вот, как ловить им на троллинг, я знаю. Что мы сейчас с Василием и будем делать. Побаловались. Вот сколько мы тут, 3 часа мы с тобой тут бомбили уже, Вася. Да? Да. Было как? Подходил сом, мы его видели. Погоди, если 3 часа, ты успел уже сказать, что мы ничего не поймали? Да. Подходил сом к Васиному окуню. Этот вот поплавок. Покажи, Василий, поплавок, пожалуйста, в камеру. Вот сюда, еще ближе сюда. Вот. По сравнению с Васей поплавок выглядит вот так. А рожа у меня не маленькая. Поплавок вот так вот дергался, когда сом подходил к поплавку. Но отказался он от этого окуня. А у меня щипнул. Короче, едем в лагерь. Потому что в лагере резинка моя работает. Вытащили пацаны щуку. Говорят, хорошая. Отвезем им живцов. Перезарядим резиночку. Потому что Костя сказал, на средний крючок взяла. А там стоял окунь. Такой граммиков, наверное, под 70. Берем спиннинги и поедем с Василием немножко потроллим. Потому что щука взяла на глубине 6 метров на бровочке. Выставим на карте на эхолоте навигацию и будем троллить на бровке
с 6 до 7 метров. Будем идти вот четко по бровочке. Попробуем. 2-3 часика потроллим. Погода тем более кайфовая. И продолжать дальше квочить, конечно, интересно, это азартно, но нет уверенности, что все делается правильно. Поэтому есть опасения, что происходит растрата ценного времени. О, идет. Подсекать будет? Да. Да, что-то вроде... А, нет. Нет. А что она? Она дергалась. Смотри, какая жирная, здоровая. Ну, поводок у тебя маленький, оно в земле и стоит. Да? Конечно. Да кто это едет у нас такой красивый? Ну что, Ну что, 20 сейчас. 20 литров бензина впустую? Чего это? Саня Не? с тобой поговорил и поймали. Даже отцеплять не стали. Во. О, ничего себе, кабан. К Васиному окуню подплывал какой-то монстр. Окунь аж поплавок вот так. Вот этот вот поплавок. Ага. Он там как почувствовал неладное, так сразу начал. А моих червей кто-то подплыл. Раз катушка. Пока то все и... Обслюнявил их, Да. короче. Выплюнул, да? Так, ну А что? у нас щупарь. Хороший такой. Ну как два моих. Ну плюс-минус. Колокольчик надо на 70 сантиметров дальше вниз по леске, чтобы Мгм. ход был. Это подлещичек, да? На жареху сегодня и на уху идут две щуки Васиных утрешних, краснопера Васина утрешная и Санин утрешний подлещичек. Но они не совсем идут, не хотят идти. Ну, Я хотят. там далеко видел. Принесу, потому что ольха очень тяжело горит, Да, ясена лучше бы, конечно. то вы будете готовить тут, не уготовите. ольха сырая. На ночь ее хорошо. Так, ну что, ребята, в лагере мы побывали. Отправляемся в путешествие вдаль на троллинг. Троллить будем, так как щука у нас клюнула на резинку на глубине 6,5-7 метров. Будем искать ее на этой глубине между 6 и 7 метров. Посмотрели по навигации, нужно проехать кусочек до того места, где будет более-менее понятный рельеф и можно идти по бровке. Потому что здесь, где мы находимся, рельеф сложный, очень много горок. Это хорошо, если ловить на джиг. Но так как мы будем ловить на троллинг, мы хотим более-менее комфортно курсировать по ней. Так что километра, наверное, 4 просто идем на ходах вверх. Ставим воблерочки с 6-метровым заглублением. Тоже на 6? Да. Ну, Вася, покажи, что у тебя Сейчас, будет. погоди, я тебя освобожу немножко. Уклеечка. Вася вот такой вот будет голубоватый, дамовский. Вот. А у меня 90 миллиметров, тоже 6-метровый, раполовская Tail Dancer. 30 сантиметров титановый поводочек.
Шнур 0,18. 3-метровая Shimano Katana палка. Не знаю, если кому-то это, конечно, интересно. Вот. И катушка шимановская. Раньше эта модель называлась Shimano Super. Вот она. Shimano Super 2500 GT RB. У нее есть вот этот вот хвостик. Он очень помогает при уваживании. Вот это вот максимальный зажим. Это очень удобно вываживать. Я крупную рыбу вываживал раньше. Жереха большого. Очень хорошо, удобно работать. Хорошая катушка. Надежная. Ты готов, Василий? Почему у меня голубоватый? Может, это лазурный, а не голубой? Ну, скорее всего. Как Голубоватый говорится, сразу. пусть зрители оценят. У тебя и очки. Синие. Да. Здесь мы сканируем структуру. И здесь вот мы идем по 7-метровой бровке. Какие-то кемпинги у людей донки закинуты. Здесь, наверное, придется нам отойти на более большую глубину, чтобы никого не зацепить. А так вот структура интересная. Дно интересное тут. О, смотри. Видишь? Сейчас лопанет. Я ее видел, Василий. Сомик, что ли, маленький? Выхолот, я же тебе показывал даже ее, да? Что это? Кто это? А, не надо даже подсак мочить. Ну, маленько замочил. Отпускать надо. Криминал. Ля криминале. Криминал. А, так я вот так вот взял. Не, она на 2 крючка была сидевшая. Первый улов. Причем видно, на эхолот ее было. Ну что, продолжаем. На эхолот ее было. На эхолот ее было. Погнали дальше. Ой, Васька, а запах? Ой, что, я зря около плиты горбатился. Ну, Васек, немножко покрупнее. Назовем ее, знаешь, как на эхолоте точку поставим? Бутербродная. Я как раз бутерброд ел. Пойди домой, там еще так. Вот так, рядом где-то. Ничего. Такое ощущение, как будто это сомик. Ну, или за спину взял. Или за спину леща какого. О, на обгон идет, смотри. Или за спину. О, щука. Или кто это? За спину тащишь. За хребет. А я думаю, что она такая? Мне казалось, что она большая за счет этого. Ну, она вроде мерная выглядит. Мерная, да. Стояла и не подозревала, что Сашка приплывет. Ну какая она желтая, посмотри. Ну давай, плоскочи. Ну что, Карандаш. более-менее. Ну, мерная, но узенькая такая, не нажравшаяся. Не дожравшись.
За загривок она взяла. О, почему так? Смотри, Сашка не прикрутил. Вот почему. Тут видишь, Вась, какое дело. Она, не обязательно мы ее забагрили, она могла напасть и промазать. Я склонен думать так. Ты как знаешь. И взять хребтом. И взять это пресловутая Да. хребтово-атаковая щука. Она решила взять на болевой твою свистульку. Да. Аж камни какие-то на дне вот, стоят. Мы с Василием решили здесь немножко покидать, размять заодно ноги, походить по палубе. Надоело нам этих щук на дорожку таскать. Да. Уже сколько можно. Ну, Да, полный. Сейчас спрячем троллинговые палки и немножко на лайты половим. Ну, порядок. Вон, смотри, какой лещ. Вася, Где? блин. Вот такой вот лещара. Был? Офигеть. Не видел. Блин. А ты, Вачка, у тебя просто гигантский. Блин. Вот такой вот, Вась. Реально. Офигеть. Красавчик. О, вижу. Вон еще один. Вон. Где, где? Прям подо мной. Вот. Вон. Вон, видишь? О, Вон. о, нифига себе. Но это поменьше. Смотри, смотри, лещи. Ага, офигеть. Посмотри, на мелководье совсем, да? Ребят, реально лещи здоровенные. Прям вот здесь глубина, сейчас попробую показать. Совсем здесь. Меньше. Полметра. Глубина полметра. Мы тут окушков думали подергать. А тут лещи вот в этой траве крутятся. Просто обалдеть можно. О. Блин, а вот знаешь, знал бы просто, что удочка была здесь, да? Ну. А вон, смотри, что-то там в траве гульнуло. О. Еще. О, видел? Да-да. Волна была. Мне кажется, это не хищная рыба. Березы. Даже маленькая щучка не стоит, Вась, или брать не хочет. Слушай, Василий, что-то мне резко захотелось в озеро наше, которое там в острове. Может, поехали? Потому что уже 20 минут 9. Да. Это тот самый лягушонок Билли. Ну что, хороший квачок. Квачонок. Да. Ну что? Бак, бак. Ну, поехали. Вот это бревно Игорь принес. Вот это я понимаю. Все же что-то.
Вот заготовочка для нашей ухи. 2 щучьи головы и хвоста, красноперка и подлещик. Также туда пойдут морковка, 1 стебель сельдерея, пол перчика острого, пол перчик сухой острый и лук. Загружаем. Душку любят все, поэтому побольше. Ставим на огонь. О, тяжелая. Загреб соли из банки. А там, оказывается, я когда-то давно закинул, был разрезанный, рассыпанный пакетик с горошком черного перца. Я сосыпал в соль. И как, кстати, потому что отдельно у меня перца не оказалось. А сейчас зачерпнул соли, а там горошки очень даже подойдут к нашей ухе. Представляете? Оставил рыбу на 5 минут, пока воду в уху заливал. И вот полюбуйтесь, уже на рыбу нашелся этот рот. Роги выставил. Давай убирайся отсюда. Это наша рыба. Наглая морда. Доброго вечерочка. И вот снова на экране Константин. Он же доктор Попов. Пришло время готовить ужин. О, хороша. И у нас есть еще 2 обезглавленных щуки, обесхвощенных и обезглавленных. И неохота мне их жарить в масле опять. Это мы 100 раз делали, но есть такое у меня одно из любимых способов приготовления рыбы в фольге с травами. Я подсмотрел этот такой способ у египтян. Когда я как-то отдыхал там в Египте с семьей, гуляли и взяли на фастфуде, там же много всяких этих, вечером на променаде, рыбка, любые морепродукты, креветки, там рыба, они вот так же заворачивают в фольгу, очень вкусно. Чеснок, лимон, острый перец, разные травы, все это чикается, забивается в брюхо и готовится, и заворачивается в фольгу, и все. Во. Так мы сейчас это и сделаем. Там же одна есть. Ну да. Хотя вечером еще не верится, лишь. Да. Да, там уха. Я думаю, варится ночью морковка. Не, что там буду я еще. Все сразу закинул, да и все. Рыбу что 5 минут готов. А ну на уху, чтоб на вытерку. Ну да. Эти палочки можно, кстати, в уху кинуть. Так. Ой, хорошо пахнет. Выжимаем сюда лимончик. Что? Резинка задралась здорово. О. Ну вот, лимончик, зелень, чеснок, острый перчик, оливковое масло и соль. Рыбку
начиняем смесью нашей волшебной. Так вот. Ну и сверху еще посолить надо рыбку. А можно вот так вот сделать сверху. Чуть-чуть. Но посолю, наверное, я все-таки. А где у нас соль? Соль. А вот соль. Так. Оп. Перевернем. И еще сверху чуть-чуть посолим. Так, это у нас остатки кишечника. Тут что-то плохо почищено. Чуть-чуть соли. Чуть-чуть. И чуть-чуть. Все. Можно заворачивать. Так. Да. Внутрь кладем нашу отличную смесь. Так вот раз. Немножко сверху можно. Все. Так вот. Ага. У нас остались лимонные корочки. Можно тоже. Тоже туда засунуть. Так. Присолить сверху. Чуть. И с этой стороны присолить. Вот. 2 щучки. И судачка я замариновал еще вчера. Ой, утром сегодня. Ну вот. Этого на ужин хватит нам на 5, я думаю. Запросто. Вот, ужин готов. Считайте. Не знаю, картошку еще сделать. Могем, делать-то нечего, рыба не клюет. Тишина тишайшая. Вообще. Кайф, погода. И вот такая вот. Рыба не клюет, Костян распоясался. Готовит уже 3-е блюдо. Пищевой технолог. Ты, говорит, режь помельче. Наваливай, говорит, не полную сковородку. На сильном огне поджаривай. Корочка образовалась, переворачивай. Правильно? Правильно. Солить в конце. В конце. Сергей Анатольевич поминает судака. Вечная память. Полью. Лимончиком полью. И судачка я съем. Вот у него. Он распадается прям на отдельные кусочки. Такие. Судачок. Кто-то любит окуня, кто-то карася. А я люблю судака. Просто невообразимо. Не передать словами, как это вкусно. Гнался и догнал. У меня, правда, напротив поменьше маленько, Да. но тоже. Только я сказал, что это место окуневое, да? У меня на попер, а у Васи ты там на что? На вертушку. Смотрите, какой красавчик. GoPro. Вот такая вещь. О. Поэтому вываживание не снял. Вот так вот тащил и вот эту камеру включал. Спасибо вам, GoPro. Вот там вот кустик такой из воды торчит. Вот там он и взял. На попер. Причем не то, чтобы так сильно активно он взял. Я просто видел, волна. Он преследовал его времечко. Не сразу атаковал. 2 метра я его провоцировал. И паузы, и побыстрее, и помедленней.
О! Смотри, есть! Тоже... Ох, какой! Какой красавчик! Смотри, какой горбач! И сзади гонится, Вася, смотри! Видел? Ты предлагаешь поппера вставить? Слушай, Вася, я тебе говорил, что поппера лучше ставить? Ой, какой красулька, красотулька. Сейчас вот, похоже, мы попали на вечерний клев окуня. Ну, по крайней мере, хотелось бы так думать. Красивый очень. До этого ловил на поппер что-то перестало. Поставил Культева. Такой вот воблерочек. Модель такая Walker. Сейчас так красиво атаковала на нее. 4 раза на паузах. 5-й раз. Но Walker такая штука, что на него очень часто мажет. Потому что... О! Есть! Есть! Сейчас есть. Есть? Да, есть. Неплохое что-то. Может, щучка маленькая или крупный окунь. Ох, какой кабанище, нифига себе. О, ничего себе. Обалдеть, да? Сколько, ребят, ловлю на попперы и на вокеры. Могу сказать, что вот эта модель, не знаю, как у кого, но вот сколько я на вокера не ловил, это самое уловистое. Видите, казалось бы, все они одинаковые, но нет, у этого вот такая головка, спинка вогнутая, то есть рабочая очень. Даже вот повесил другой крючок, потому что пришлось один откусить. Мне он в руку попал, щука мне его загнала. Повесил другой, думал, ну может работать хуже будет. Нет, работает отлично. Ну, так потихонечку и подлавливаем. Мель идет вот так вот по прямой на ту горбушку. Ага. И вот к тому дереву. Ух ты, нифига себе. Ух ты, блин, жерех, Васька. Здоровый реально жерех. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Блин. Порвался, ребята, шнур. Рыба ушла вместе с моей блесной. Где? Там? Вон там пузырьки, видишь? Сейчас достану. Блесну туда. Ну тогда вертушку ставь. Блесну не достанешь. А может быть, надо подъехать, посмотреть. Может быть, она все-таки... Может быть, она не подсеклась, знаешь, и блесна там на поверхности. Придется где-то такую искать, культиву. Ну, кто-то поймает с моей блесной эту рыбу. Вот здесь была поклевка. Ты не видишь, да, Вась? Да не орите вы. У человека печаль. Мощный пирсинг будет у какой-то рыбы. Ух ты, как красиво выглядит, нифига себе. В очках, правда. Закатик, класс. На закате в таких мелях обычно классно берет.
Ага. Ага. Ха-ха-ха. Ржет, что у меня блесна оборвалась. Как вы думаете, попадем мы в эту тучку или нет? Четко над нашим лагерем, над нашим островом она. Как вы считаете, Василий? Я думаю, что это детские игрушечки. Да, поэтому ты сапоги решил одеть? Когда есть костер, когда есть огонек, это, конечно, все лучше. Теплее сразу в лагере, да? Конечно. Пацаны будут рады. Издалека смотреть, наблюдать на Я костер. боюсь, может что-то с ними случилось, может мотор выключился или что. Но у них же телефоны должны быть. А нет, они допоздна будут. У тебя, Игорь, получается, тоже плохой клев был, да, сегодня? Почему плохой? Ну, вечером. Ну, Ну и что? шнурки Не, ну как, щуков наловил? щуков наловил, только всех отпустил. Ну и что? Ну, это же вообще поймал, отпусти, поймал, Да, отпусти. спортивная рыбалка. Мечта. Спортивная рыбалка, да. Слушай, а у тебя в роду кузнецы были? Горно раздуваешь четко. Молодец. Так что, Поклевки были, это уже хорошо, конечно. Ну это да. веселее, чем вообще тишина. А у нас-то тут вообще тишина. Вот щуку днем с тобой поймали, и после этого ничего. У меня была одна поклевка. нет, я там окуня поймал. Единственная рыба, которую можно было взять. Остальные все недомерки. Ну, меньше 50 сантиметров. Я специально на лодке отметинку сделал, точечку поставил от шва. Ага. Приложил, не достает за борт. Удовольствие получил. Они довольно-таки приличные все-таки были, да? Ну, то есть и не под совсем сачиком. с палец толщиной. Нет, нет, нет. Такие поболее. Да, уже вроде как хочется, но растянуть до 50 сантиметров Никак. не представляется возможным. Хорошо, и как-то и спать хочется. Вот такой Да. вещь. Да, натрудился, намахался удочкой. Перекусишь, спать пойдешь и уснешь как богатырь. Проснешься только в 5 утра. Когда на рыбалку надо будет идти? Катушка немножко начала поскрипывать, надо будет смазку заменить. Здесь может щука запросто хватануть, поэтому поставлю я все-таки, хоть и небольшой, но поводочек титановый. Ну, вот такой вот, 10 сантиметров. Поводок обеспечивает более грамотную игру поппера, не перехлестывает леска за крючки. Пользуйтесь поводком. Нужно поводок жесткий и, скажем так, несгибаемый. Вот смотрите, вот поводок можно ломать как угодно просто ломать, но все равно остается ровненьким, красивеньким. Попперы использую йозури обычно, такие вот маленькие и побольше, и еще побольше, тоже рабочий, уже битый-перебитый, одного глаза нету, хвост подранный. Ну, у меня тут и шнур уже кончился, Вась, на катушке, нифига себе. Все дело в имитации. Вот взял. Слёта, на. Так что, Вась, этот поппер работает и без глазу, и без хвоста. Солнце, видишь, за деревья не скрылось.
Вот сейчас оно, когда скроется за деревья, когда вода, короче, перестанет вот так отражать, тогда обычно самые кабаны выступают. Только что атака была красивая. Очень красивая краска. А что я должен не выдержать? О! Ага. 15-минутка, Вась, началась. Вот, смотри. И когда ты видишь, что есть волна какая-то, ну, рядышком, тогда делай подольше паузы и понежнее начинай вести. Ну что, Василий, неплохо съездили. Да. Отлично. Окушки у нас поклевывали. Вот сейчас на электромоторе выходим с мели, чтобы тут нигде по камням не дать движком. И все, и нам тогда до вас буквально 3 минуты, так что сейчас будем. А что у вас? А слушай, а у нас 0,0, вообще тишина полная, но погода замечательная, ничего не отвлекает от готовки еды, поэтому мы с Анатольевичем сварили уху, пожарили рыбу, сделали салат и картошку пожарили еще. Ну отлично. Артур приехал? Ты не надеешься, я сейчас все съем. Да. Артур уже часа полтора, наверное, здесь. Ну что-то полезное по лагерю сделал? Да, дров напилил, орешками меня угостил. А, Так что ну отлично. Ладно, давай. давайте, приезжайте быстрее. Давай, хорошо, давай. Здесь моего лица не видно. Зато фон красивый. Это я тут сам с собой. А здесь мое лицо видно, но фон не очень. Ну, в общем, прошел день. Ребята, говорят, поймали окуней, пяток крупных. Мы вот с Игорем ужинаем. Сейчас парни приедут, тоже поедят. Что-то, наверное, там по рюмашке хлопнем. На гитарке пару песен и баиньки. Потому что завтра новый день. Завтра новые приключения. Новая рыба. И как бы не было трудно в наше суровое время, а только на рыбалке понимаешь, что жизнь прекрасна. Да. Когда вокруг тебя окружают хорошие друзья, природа и ничего более. Приветствую вас, товарищ! Привет. С подсветочкой ездите, да? Это ты все подашь, это все подашь.
Вот это да. Щука меньше, чем. Ну да. И все лопаты вот такие. Окуни конкретные. Все остальное окуни. Какие здоровые. Это он, смотри, золотистый вообще. Что ты, Александр, рыбу не стал есть? Почему я положил? Положил? Второй раз только едим, да, Вася, получается? Да. Лепешки утром ели. Ну, перекус с бутиками такой Но мы несерьезный. еще там колбасу ели в лодке. С шоколадом. Колбасу с шоколадом? Да. Как бы это ни было странно. И чай пили. Ну и хорошо. С орешками. А мы здесь разносолов прям. И у нас и орешки, и сухарики. И пиво по усам текло. А у нас вообще ни одной поклевки. Мы с Анатольевичем ударились в это, в готовку. Алкоголизм. И в него тоже, да. Мэрилин. Мэнсон? Не видно костей ни грамма. Вот, Вася, ты зря сделал, конечно. Да? Жизнь с костями, да? Да, Одному ты дал крючки есть, а второму кости. Скажите, пожалуйста, Артур, насколько вам нравятся семечки? Мы проводим опрос. Семочки? 2 раза в год пачечку покупаю. Вот настолько. А вы знаете, что сегодня день блогера? 14 июня. Я вижу. Вокруг меня одни блогеры окружили. А какие семечки ты предпочитаешь? Соленые или жареные, сырые, По соленые? акции. Я попробую, если вы не против. Здесь, наверное, звучала подколочка. Извините. Снимаем обзор семечки. Да. Не о чем. Не о чем. Мне больше нравятся черные, чтобы они побольше были прожарены. А я? Что, ты? Я предлагаю выпить за блогера. Ведь никто не знает, кто был первым блогером в мире. Как и никто не знает, кто был первым изобретателем селфи. Вот мой друг Владимир из Нижнего Тагила, он говорит, что он начал снимать селфи еще когда у него был пленочный фотоаппарат. Я думаю, что был какой-то блогер, который снимал блог на пленочный фотоаппарат. Или на камеру 38 миллиметров. Ну да. А ты знаешь, кто снимал рубрику шорт раньше, чем она появилась у Ютуба? Знаю. Мы с тобой. Она у нас называлась «Снимаем шорты». Да. Ну, за нас. С вами и за хрен с ними. Давай. Как Вицин, Никулин и Моргунов. Спят под одним одеялом. Моргунов сегодня оккупировал всю палатку. Никулин вообще на улице остался. Ждал пока... как на дороге вот так вот метался в А палатке. Вицин, чтобы шкатулку не вскрыли, спальный мешок застегнул до самых ушей. Да. А Никулин сегодня на хлеб клюнул. Тучка, серенькая тучка, понимаешь? Одного решил крючком отравить. Нейтрализовать. Ну, нейтрализовать, да. А со вторым там в палатке разобраться. Многоходовочка. Опа, Костян, а ты говорил, что стараешься на ночь не есть. Салатик, А тарелку посмотри, какую взял. Что там есть? А это просто на видео. салатик На доедаю. видео все предметы больше кажутся. Красноперка была живая, такая бодрая, что аж бате руки отрывала. Так а сколько вы в итоге изъяли рыб? На уху пошли головы 2 щук. Так. Маленький подлещик твой. И краснопера Васькина. Ага.
А на жареху пошли 2 тушки щуки Васькиных и мой судак. Судака мы съели вот втроем, я, папа и Артурчик, да. А щуки уже вы. Мало что ли? Показалось, что ли? Да это дым в глаза попал. Пускай висит. Сморгнулось. Будешь перекидывать? Ну да. Не буду. Как говорит Ваня. Че я перекидываю? Весь день Пускай перекидываю, висит, никакого подумал толку. я, одел трусы и пошел спать. Ты сдаешься? Нет. Не, ну могу перекинуть. Это Не сейчас знаю, угроза? Кость. Это твое решение, твой выбор. Ты провокатор, блин. Я не провокатор. Может быть, ты ее перекидывал недавно, я ж не знаю. Агент, В общем, так, провокатор, блин. С вами хорошо. Давно уже я ее перекидывал. Ты спать? Но Еще тут светло забрасывать было. будут, я, пожалуй, пойду. Блин, У меня крючки ваши, это, ну, в общем, доброй ночи. Стой, я сейчас закидывать буду. Ну так я поэтому и пошел. Я думаю, мне Тоже лучше идти. из зоны поражения уйти. Поменяй крючки на столе. На старые никто клевать не будет. Ничего ж нельзя сделать. Сразу прилетает. Что творится? Всем доброе утро. На часах 8:00. Сегодня рыба начинает играть с утра. Я достал леща только что. Вот проснулся, а там удочка уже работает. Достал. Вот, и сейчас за моей спиной вот стоит резинка. Она тоже играет. Парни еще спят, поэтому я шепотом говорю. Утро начинается хорошо, классный день солнечный. Кофейка я уже заварил, сейчас сяду, перезакину доночку и буду кайфовать, слушай. Смотрите, ребята, как резинка провисла полностью. Абсолютно. Все спят. Надо ее вытаскивать. У вас как дела?
Нету клёва. Нету? Судаков нет, да, у нас? Вот почему-то нет. Восток видно, дело тонкое. Ну не садитесь, не садитесь. Сейчас резинку будем доставать. Она клевала и полностью провисла. Да? Ага. И сонная. Да, не бешено дергалась. А, все. Да. Отходить тогда надо. Ну, ничего нету. На третью надо посмотреть, где она третья. Вот и Игорь возвращается с успешной рыбалки. Вася только что вернулся с успешной. Я еще не был. Но сейчас пойду на поклевочку. Ну как, успехи? Безуспешно? Нет, почему? Я пробовал, на поппер половил, на поппер поймал, Щучку? на собачку, на этот, ну, На поверхностной. таки, да. Но сегодня я уже с одними окушками. Ага. Мальцы уехали в 3 часа, прикинь. Угу. Уже в 4 наловили полную лодку. Вернулись. И здесь только кости валяются и головы. Представляешь? Костя? Что валяется, да. До скольки ж вы вчера пляпали? Мы уехали в 3 часа в палатку спать. Нет, ну это я догадался. С трудом, правда, но догадался. Вариации на тему это у нас. Вчера были эти, как их называется, тортили. А сегодня Гренки. А сегодня гренки, да. Пока режем колбаску, пока поджарим. Давайте на видео запишем что-нибудь. Прекрасное утро. Сырочек раз. И колбасоньку раз. Только получаться стало, а куда вас нет? Все, забирай. Вот тут пока. Дырка ж в углу есть внизу, комары. Вась, чуть-чуть. Да, пусть. Так что, тебя муравьи ночью съели? Нет, они не кусались, они просто ползали по мне. Я стряхиваю с ноги, раз. Ага. Думал, что это мухи на сладенькое летят. Лежит такой лакомый кусочек. И тут раз стряхнул, второй, думаю, ну какие мухи? Думаю, это комары. Там же есть одна пробоина в палубе, снизу как раз. Потому что четко посередине палатки, четко, с той стороны муравейник. Бутер, Саня. Компьютер? Отличный бутер, Костя. Отличный бутер. Спасибо. Этот бутер я назову в честь Констабутер. О, вот той вот. можешь открывать свою кафеку. Кстати, и вот это кафе. Костбургер. Костбургер. Костяныч, родился гениальный план. Да? Да. Да. Говори. Умерших или как Почивших. почивших окуней Так. мы сейчас отсортируем
Помянем. чистим им пузы, отрежем головы, засолим или засолим. Да. И потом поедем на рыбалку. Да. А вечером их закоптим. Иначе они Отлично. испортятся. Коптить — это моя любимая. Коптить. Отлично. Так своей любимой и передай. То есть это ты после Эфиопии так? После Эфиопии? Копченая любовь у тебя. Да. Господа, приступим к реализации нашего Гениального плана. гениального плана. А ты емкость подготовил, куда будем? Ты вот так с ведром пришел? Я не запланированный. Это все уже готов к употреблению. Готов. Ну там куда же? О, ты посмотри, что делается. Так они все возьмут. Такой барский ужин. Вот, ну это тоже. Но он, Да, тоже. но он уже такой еле живой. Да. Но таких маленьких можно не, они уже- Самам выкидывай. Тихо. Вот этот, например, все уже. Нифига себе. Хорошо, что помылся с утра. Вон еще с открытыми жабрами, Вась. Где? Под щучьей головой. Вот там. Вот. Вон. Ну остальные вроде при жизни. Вон малой там еще под большой щукой. Вот этот? Не-не. Вот тот. Вот там. Этот живой. Вон. Вон. И сюда даже живой, нифига себе. Судак живой? Да, все. Остальные все при жизни. Хорошо, хоть белую маечку одел. Василий, ты повернулся, потому что чувствуешь себя убийцей и тебе совестливо? Нет, я повернулся, потому что эта компания заряжает меня вдохновением. Так же, как и эта компания. Да, а то. Добрый день. Добрый день, уважаемый. Здравствуйте. Не могли бы вы, пожалуйста, приоткрыть завесу ведра и продемонстрировать, что нам Да, предстоит пожалуйста. сегодня вечером кушать? А вот. У нас в ассортименте еще пока дышащий подлещик и окуни. Прекрасные окуни, правда? Не находите ли вы этих окуней? Очень даже прекрасными. Очень даже, да. Очень даже нахожу. Прекрасно. Я могу приступать? Да, пожалуйста. Благодарю вас. Вы очень любезны. Очень. Я санэпидемстанция. Санэпидемстанция. С танцами. С танцами? Опа-на! Ту-туру-туру-ту, ту-туру-туру-ту. Хей! Чтобы в игре веселее было чистить. Горошек.
руками. Двумя? Конечно. Я для чего банку забрал? А мыть не будете? Вот это вот вытяни соплю. Это икра. Зачем она? Она портится быстрее всего, как и жабра. Мыть не надо? А, может, ты же коптить будешь ее? Немножко. А поехали со мной, типа. Ага. Все готовы? Так, точно, капитан. У себя готов. Ну что, ребята, погнали у путь. Как говорят у нас. Вперед! А, нет, туда. Батя в лагере остается. Игорь в лагере остается. Начинаем троллинг наш. Пойдем по 7 метрам сегодня. Очень много леща на бровке стоит. Вот, идем мы по бровке. По 7 метрам. И тут просто тьма. В районе 5 метров вдоль бровки курсируют большие стаи лещей. Посадил за руль Василия. А сам попробую, пообкидываю маленечко береговую кромочку на поппер. Сейчас, может быть, на твою, Саня, дернет. Чему? И прям по морде проедет. Поппер, этот, Воблер? гоблин твой. Вот так вот. Как вчера щуки по хребту. Именно. А сегодня клёва не видишь, нет ни на что. Ни в Донке, ни у Игоря, ни у Косяна, ни у Бати. Суббота, выходной. О, ничего себе, Вась. Хорошенький. А, о, щучка. Щучки до лампочки, видишь, на то, что ветер стал северо-восточный. Ну, очень. А вот окуню не пофиг. О, карандашик. Карандашик. О, окунь. Хороший живцовый, Вась. Надо брать. Сорвался, Васька, у меня окушок. Тоже мелкий, да? Ну, такой. Не крупный, не мелкий. Хороший живец. Да. Заплываем под мост. Речка Огра. Идем в путешествие по речке Огра. Я раньше никогда не заплывал в эту речку. Но раз уж мы здесь оказались, надо попробовать. Может быть, даже здесь можно будет потроллить. Посмотрим, что здесь за глубина по карте. Пропутешествуем, посмотрим ее. Тем более тут не ветрено.
Я не понимаю, где Жерик. За 2 дня я не видел ни одного выхода. Ну, кроме вчерашнего на попер. Самое главное, Вась, это прогулочка, Участие. путешествие. Самое главное это участие. А? Тебе привет от подписчика. Да, в магазине встретил. Да. Вы здесь снимаете с Саней новое видео. Да. Приятно. Ну что? Ну все, и даже коробочку на вечер. Вот пицца, вот хот-доги, вот сладкие булочки. Давай. Ну давай. Все, давай, Костяныч. Держи 5. Пока. Тебе вина хватит. Василий, держи. Сейчас. На рундук, конечно, не надо быть. Оп, есть. Сейчас. Вкусно приготовил, прям водки. М. Из того, что было под рукой. Полиэтилен. Сало и кетчуп. Жирно получилось. Спасибо, глоток чаю. Тоже древние рукописи складываются. Стенки, видишь, там в стене, о, под мостом. О, гнался окунь, ничего себе. Я видел. Вижу. Да. Тащишь. Хороший окунь. О, здорово. Молодец, Вася. Василий! Проедем, не проедем под мостом. Там есть вон такой проемчик. Будем пробовать. Не идет? Лезет? Пока что идет. Пока что идет, но жопа еще шире будет. Лезем? Руками пихать. Ой, стой! Камера. Подожди. Стой, Костян, стой, не дергай. Еще. Мы Стоп, пока поборемся. закручивай. Все, здесь ставим. Нет, а тут А здесь жопа еще шире будет. Не проходим, короче, да? Нет, мы можем пройти. Можем пройти только если... Сломаем мы мост? Нет, на один бок все слезем. Не, ну давай так уже не будем выпендриваться. Нет, если мы слезем, она станет так, и мы пройдем. По диагонали, да? Ну, нет, так смотри, давай, Костян, пересаживайся за руль, и мы с тобой на эту сторону пересядем. Мы пролезем. Вот так, ее чуть наклонить надо, чтобы она над доской прошла. Вот, там-то снизу она идет. Что, Ну, пробуем еще раз? Давай. Давай. Свалить вес на один борт. еще вариант есть с разгону. С разгоном? Нет, не вариант. Смотри, как красиво идем. Отлично, идеально, Саня.
Ой, кажется, я застрял. Ты рано слез, Спартак. Вдвоем вы не пролезли. Да. Какая-то прошли польза. Щука стоит. Блин, щука стояла около камня. Да. Мы пришли в рыбные места, господа. Жирно приехали. Горя вытянул? Ну? Поздравляю. Спасибо, Константин. Не могли бы вы, пожалуйста? Пожалуйста. Спасибо, открываем. Ну что, Костяныч, лагерь? Как говорится, шерше ля лагерь. Что будешь делать в лагере? У меня курица есть, бедрышки Будешь жарить? в сметане. Очень вкусно. Вчера ветер был западный, а сегодня северо-восточный. И как будто все вымерло. Ни жерех не бьет, ни щука не берет. Вчера клевало. Люди вот даже здесь на этой на Огре стоят, ловят на пузыри. Пузыря пускают по течению, на головля охотятся. Один вот там человек в воде стоит, а второй вон в камышах. И у них тоже ничего. Вот сколько мы тут полчаса кидаем, нифига. Ну, посмотрели речку, попутешествовали. Было интересно. Это католические чайки. Видите, здесь есть остров с католической церковью. И вот у них сегодня субботняя молебень. О, наконец-то я на твердой земле. 6 часов на лодке катались. Хорошо, конечно, там с ветерком прокатиться. Но 6 часов для меня вот этого вот в лодке что-то много. Сейчас доем рыбу из ухи, осталось тут вот. А потом начну готовить ужин. На ужин у нас сегодня фрикасе из курицы. Настроение отличное. Речка не сподобилось нам подарить сомика. Но 2 судачка, щуки, какая-никакая бель, окуни. Все-таки рыбалка, я считаю, удалась. На поесть-то мы наловили. О, супер. Много лодок сегодня видел, но никто не хвастался уловом. Может, что-то у кого-то и есть, но подъезжали сюда ребята. Говорит Анатолич. Извините, что я ем. Подъезжали сюда на лодке ребята, говорят, у них тоже 0. Спиннингисты. Ну, все пытаются, все что-то делают. Все хотят уйти от 0. Вот. Но нас сегодня Вася выручил, как и вчера, в принципе. Вася удачливый рыбачок. Молодец. Очень хорошо оказаться на берегу. На твердой земле. Прям вот на свою кухонку приполз. Сразу хорошо стало. Ну и там было, конечно, хорошо, но как-то уже многовато.
Ну, до следующего включения. Я вижу. О, есть. О, смотри какой. Неплохой. Смотри. Ну, не вчерашний, конечно, но... Но все равно хорошие. Щучка. А у меня окунь. Да. Надо брать. Нападает. О, есть. Этот покрупнее маленько. О, как лупит. О. Стукал. О, так это щука у тебя опять. Что ж ты будешь с ними делать? О, ёма. Это потяжелый. Нет? Так и больше. Да. Щука? Твоя, да. Ты глумая. Да, ну. Я только кинул, да. Второй раз мало из зубного кабинета. О, какой. Какой здоровый. А, нет, не здоровый. Да есть. О, пошла раздача. Семечки. Сейчас бы жареного окушка я бы поел бы. Ну что, Василий? Ловко ковилась полет. Есть? Как у нас был этот, как он называется? Где с собой брали есть. Ну так у нас примус-то есть. Примус. Газовый. Видишь, заехав на лодке в магазин за булками, мы сэкономили сало на вечер. Чеснока тебе дать? Будешь? Давай. Вот вчера именно здесь брать стала. Именно здесь большие. Так а что вы сегодня сюда далеко попались? На Тройном, тем более днем же вообще не брал ни на что. Места посмотреть, лагеря новые.
Бровки хорошие там такие есть. И леща много там на этих бровках. Но у нас у лагеря вообще леща не видно. В эхолот. Всем добрый вечер. Продолжается наш отдых, путешествие. Мы кайфуем. О, капля сметаны. И будем готовить ужин. Фрикасе из курицы. Такое легкое блюдо. Просто тушеная курица в сметане, так скажем. С овощами и со специями. Для этого нам надо курица. Нам нужен сельдерей, морковь и лук, как всегда. Сметана. Немного горчицы, немного томата, соль. И паприка, и прованские травы. Чего я молчу все время? Молчу. А почему я молчу? А потому что такая тишина. Ну, моторки иногда, конечно, проезжают. А так вот никого нет в лагере, для меня кайф. Не, ну, когда парни приезжают, конечно, тоже хорошо. Там движуха, Вася ржет, Санька там прикалывается, что-то снимает. Анатолич говорит что-нибудь интересное, шутит тоже хорошо. Но когда я остаюсь один в лагере, для меня это какое-то такое особое время. Время подумать, так, послушать природу, посмотреть на воду. Вот такие минуты отдыхаешь вообще вот капитально. Ну давит как. Подсак, может, надо? А? Подсак надо? Щука. Гонятся сзади, смотри, бьют окунь, не видел? Сзади, видал? Шуровали. Вы оба тянете? Да, прям сопротивляется. Вон, у тебя ты ж тянешь. Ты что же тянешь? Смотри, как сопротивляется. Подсак, может, надо? Он видал? Видал, смотри? А у тебя хороший, да. А у тебя? О, ничего себе. О, Что там? вот это, да, окунь. Серьезный. Сейчас я А у тебя какой? Он тоже отличный. Да. Сейчас. О. Ну, Васька, показывай. Хороший. Отлично. О, жирный.
Стой осторожно. Ну, держи. Зато как на поппер. Обсуждает. Мелкий отпускай, мелкий отпускай. Туром нафиг. Ну смотри, чайки испугаются или не испугаются. Голубчики. Так, заинтересовались. Говорит, смотри, сейчас клюнет. А, не, полетели, не будет. Пацак? Не. О, такого надо сохранить. Я имею в виду подсадку. Ну, на. Как взял? Ну, полностью ртом, да. Даже такой, как вчера. Похоже, ну. Два раза нападал, смотри. Щука, что ли? Пойму. Жерех, что ли? Не знаю. А, щука. Давай, Ничего себе. ну вот. Держи. Ну, это уже поболее Ну. такая. Хорошая щука. Мгм. Вон этот зёмник, смотри. Ну, этот вон, раскрыватель. Или не надо тебе? Что случилось? Вон, посмотри, А, жерех, там жерех такой- бьет. да. Вижу. Там такой был всплеск мощный. Идем на жереха. Сейчас не шумите, главное. Сейчас будем этого жереха отлавливать. Что там у тебя? Окунь. Ох, какой хороший. Красота. Щучка, наверное, небольшая. Сильно уж давит вниз. Ой, сколько вокруг окуней там. О, здоровый какой. Десятый. Вот это вот жерех атаковал. Похоже на жереха. Не, щука. А, щука. Сальтуха. А не, это, по-моему, меньше меры. Можно не брать в подсак. А может, мера. Нормально. Ничего себе, ее кто-то выдра, что ли, хватануло.
Еще и подлещичка поймал, ребят. Пока тут курица жарится. Красота, а не вечер. Здорово. Чаечка, смотрите, полетела сейчас. За моей спиной пролетит. А, да. Красота. Закат. Тишина. Шкварчит курочка. Фух. И не с кем, понимаешь, налить рюмашку. Не с кем. Игорь, а он не пьет. Анатольевич уехал. Васька уехал. Ну и что теперь делать? Как жить человеку на свете? Ё-моё. Поджарилась куронька. Мы ее перекладываем аккуратненько в мисочку. Лоточек. Лоточек. И теперь мы сюда, в это масло с поджаркой, отправляем лук и сельдерей. Морковь я решил не делать. У нас получится такой фрикасе бьянко с луком и сельдереем. Жарим до мягкости, транслюцентности и легкой кремовости. Вот меня не видно, да? Лицо не освещается. Во. Вот так вот. Эй! Лук тушится что-то долго, поэтому я опять с вопросом. Не с кем промочить горло старому доброму повару Костяну. Так что я это сделаю с вами. Вот, у меня здесь виноградный сок сорта Шардоне Блан, нет, Савиньон Блан. Поэтому за вас, друзья, будем здоровы. Не злоупотребляйте, а употребляйте на пользу. Ай, вкусняшка. Холодненькая. Холодный виноградный сок. Лучок-то стал прозрачненький, мягонький, вкусненький. Добавляем специи, паприку и прованские травы. Горчицу и томатную пасту. И все это хорошенечко перемешиваю. Горчицу я добавил дижонскую, сладкую. О, какая вкуснятина. Вот такую вкуснятину на бутербродик сейчас. Возвращаем сюда курочку. А сверху сметанку льем. Сколько не жалко. Накроем крышкой и пусть тушится. Тушится минут 30. Проработал на все. Ну, значит, все, твоя совесть чиста. И... Ой. Ну, один хороший окунь у меня сошел. Вот, 2 штучки.
Ну, опять щучки мелкие. Вот, отпустил. Ну, я уже и на свои блесна пробовал. И на собачку половил. Ну, пакет. Ну вот, есть одного. Ну, один, хорошенький. Окунька взял. Ну, Бодренький, большенький. да, ну, там большенький ушел. Но все равно от 0 ушел, что называется. Молодец. Всегда пробуйте то, что вы готовите. Я вот попробовал, соли мало. Пришлось досолить. Сейчас еще раз попробую. Самое то. У нас есть салатик на ужин. Курочка в соусе. А тут у нас картошечка варится. Ну все. Только тортика нет. Ну уж извиняйте. Не надо. На десерт будет копченый окунь. Да, вот это да. Ну что, ты доволен? Давай посмотрим, что у нас там получилось. Доктор Василий. О, нифига себе. Тут какая дискотека, смотри. Надубасили хорошо. Объемы, объемы. Одни окуни. 3 щуки. Ну что, надо гнать. Ой, только что как там развернуло. Елки-палки. Вон, видишь, посмотри. Ага. Вот там вот сейчас шарнуло. Погнали в лагерь коптить рыбу. Идем в лагерь лечить щуку, потому что Лечить щуку, да. пока я тащил ее, на нее напали Да. и покусали. Надо перебинтовать. Перебинтовать, да, и отъесть кусок от нее. Ну да. Если не вылечить будет. Ну а как? Не выкидывай же. Было по глазам. Ребята, смотрите, нашли мережку по центру реки. Это сюда припереть. Самяра, сколько он весит? Ну, блядь, Покажи. воняет вода. Подожди, вот моя рука. Залез сом, закрутился в чью-то мережу и погиб. А где она, интересно, стояла? Прямо тут? Офигеть. Ну, надо выкидывать на берег, наверное. Что думаешь, Вась? По-любому. Не оставлять же здесь его. Ну, килограммов 6-7, наверное, да? Да? Скрутился? Ну да. Вот моя рука. Ну да. Нет мешка? Килограмм 6, да. Мешка нету. Он уже сдох, раздулся и всплыл. По дороге в лагерь засекли. Ехали. С пустыми ветрами. Лодка ниже ватерлинии просела, о, рыбы наловили. Как у тебя, поймал что? Я подлещика. И я тоже одного окуня привез. Пока мы отсутствовали, взял сом у нас на резинку, затащил ее и оборвал. Надеемся, что на втором конце, там, где у нас бутылка, на самой резинке, потом остался один крючок. Ну, короче, у нас с Васей так уже было вот в этом видосе. Мы тогда взяли сама на 7 килограмм. Бывает, ее, конечно, течением затягивает ближе к берегу, но оборвать такую леску точно не могло. Подожди. Нагрузка какая-то есть, Вась. В самую траву затянул, говорю.
Нет, Василий, это не был сом. И даже окунь живой. Просто течением резинку к берегу затянуло и об камни порезало. Четыре, 25, 26, 26. И двух маленьких отпустил. Угу. О, спора дороже, видишь? Тихо, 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 тихо. Ну, придурочная, ну. Ну тихо, тихо. Вот она так и губу себе оторвала. Бойкая попалась. Ну да. Еще одна. Заткнись, лежи молчком. Ну так она выпрыгнет. Она прям такая бойкая. Отпускай. Слушай, ну выпрыгнет. Вес имеется, Вась. Василий, если хочешь добавить майонеза, то только сметана. Это одна из первых песенок, которую я написал, наверное, мне было лет 18. Надоело сидеть просто так у окна, слушать музыку звезд, видеть небо без дна, и стихи сочинять не по теме, и под звездами жить не под теми. Одиноко сидеть, одиноко лежать, одиноко куда-нибудь мимо плевать, даже в воду реки Оренока, все равно одиноко. И да и сегодня вдвоем, я сегодня один, и не скучно мне в обществе штор и гордин. Мне не нужна ни крека, ни рока, мне не скучно, мне одиноко. Одиноко сидеть, одиноко лежать, одиноко куда-нибудь мимо плевать, даже в воду реки Оренока, все равно одиноко. Я лениво жую жвачку Ригли Спирмин, вспоминаю твои губы цвета кармин. Быть мечтаю блондином высоким, сильным, стильным и не одиноким. Одиноко сидеть, одиноко лежать, одиноко куда-нибудь мимо плевать, даже в воду реки Оренока, все равно одиноко, все равно одиноко, все равно одиноко. Разрешите вас обслужить, Александр? Сейчас. Сначала салатик или все вместе? Сначала костяныч, курочку. Но курочку надо вот так, картошечку. Так. Вот так ее. Я сам сделаю, не надо. Сверху. Огурец. И курочку. Все, Кость, спасибо, хватит. Да, Костяныч. Извращенцы мы, конечно, конченые. Да? Да. Полный садок рыбы, мы курицу едим.
У нас 20 килограмм рыбы, по меньшей мере. А вот чайник горячий. Ну чё, утром поедешь на рыбалку? Да, хотел бы всех. Если не просплю. На мель поедешь? Да, далеко. Слишком много времени потратишь. Вот здесь будешь? Да. Ах, красноперые окуни. Мальчишка. Василий, не будете ли вы так любезны взять перчатку и посмотреть, готов ли окунь? Время подошло. Не жарко. Доброе утро, дамы и господа, леди и джентльмены, пацаны, пацанчики и девчоночки. Вот и наступило раннее, не очень раннее утро, где-то 6, около 6. Пацаки спят, Саня с Васей спят, а Игорь и Сергей Анатольевич где-то что-то, может тоже спят, может у себя там на своих местах. Вот, сегодня заключительный день нашей эпопеи
береговой. И я уже с утра опять достал подлещика. Выхожу такой, джинж. Достаю его. Ну, смотрю, вернее, колокольчик бьет. Раз, достаю его. И уже не как вчера. Вчера-то я сглупил, начал его вытаскивать на берег. Прям так, поводок порвался, и он ушел. А сейчас я подсачиком, как продвинутый рыбак. С подсачиком его достал. Видишь? Он как в садке сейчас отдыхает. Ого, а я думал, вы спите. Что, как спим? Мы не ложились. А вы на воде спите, да? Ну и как успехи? Куда ездили? Окуней наломали. Опять? Да. Вот Игорь радостный, я смотрю, улыбается, значит, это правда наловили. Но зато 4 или 5 щук? 5. 5 щук поймали. Ого! И отпустили. Всех! Одна была, А, сантиметра не хватило. ух, какие красавцы! Ого! Еще все здоровяки. Бодренькие. Ой. Ну, опустила так потихоньку, медленно, опустила так полностью. Она также медленно подняла. Но, видимо, это была течка. Потому что червяки целые. Что у нас сегодня на завтрак, Александр? А завтрак у нас сегодня юго-восточный ветер, может даже южный. А также улыбка в виде батона. Колбаса с орехами и трюфелем. Самая простая, да? И сыр. Не знаю, Костян покупал. И сыр. Чеддер. Английской. Мы же в Европе живем. Должны пользоваться преимуществом. А в стакане у тебя что? Ну какое преимущество? Сыр как сыр. А в кружке у меня кофе. Дай заглянуть. Не соврал. Ну, приятного аппетита. Спасибо, Константин, спасибо. Сегодня 2 штуки утонули. Ух ты, ё-моё. Не поднять. Вот сюда кидай. Смотрите. А можете что-то такое? Нет. На, слушай. Хороший судачок, а возьми-ка щучку эту. Такая интересная она формы такой, смотри, длинная, как торпеда. Отлично. А это что за рыба? Это густерина, смотри какая. А еще же копченых окуней надо поесть.
Да, вот маленько. Маленького. Оказались мы здесь не просто так. Они такие липкие, слушай, как будто это Коллагеновые. клею. Ага. Как будто копченые. Нет вкуснее рыбы, чем окунь. Есть колбаса. Не. Самая лучшая колбаса — это чулок с деньгами. Да что ты? А кто делал? Я, Кто готов? Респект. да, Респект. не Вкусно. соленые. Не, в самый раз. Могешь. Они такие, хорошо, что они не влажные, а такие сухонькие. Прокоптилось, да, все? Да, все отлично. Легкий вкус дымка без горечи. Я не люблю с горечью. Когда часто бывает, что перебор с дымом и горечь появляется. Ну что, Вася? А ты знаешь, с клеем делал, да? Ну, я говорю с этим. Как он называется? О, мне покусный достался. Видишь, рана была у него тут. Да. Особенно у Кости. Слова русские не знаю. Мы еще не выходим. Вначале закормил берег, потом купаться пошел. Провожу, Игорь, эксперимент. Я в твоей шапке тоже рычать буду. Нет, ты начнешь анекдоты рассказывать. Шапка не смеянка. Типа все. Ой. Вот расскажи анекдот для проверки. Расскажи На анекдот. пляже голая девка загорала. А я не рассказывал. И главное, что она машет нам рукой, идите сюда. Мы не собираться надо, лагерь не собрать. Город там!